Привет, Дон. О, здорово, здорово. Мелкий. Так. Слегка опоздал со стримом. Я, кстати, только сейчас, вот перед тем, как запустить стрим, понял, что я анонс стрима вообще не туда закинул. Я его кинул на столик таверн, а надо было тупо в таверну. Да. Ну, бывает. Бывает. Привет, Дон Станислав. Всем привет. Сегодня ходил по делам и там прочее и так далее, поэтому запустил попозже. И еду только сейчас приготовил. И сижу еще и кушаю. Так, ща. Да. Ну чё, всем привет, всем здорово. Чё делается? Чё как оно? Как дела? Надеюсь, еда и напитки у вас все рядом. У меня вот тут кола, рис с говядиной, говяжьи щечки, если что. Прикольная тема. Она еще и типа, ну, не просто говяжья щечка, а в томатном маринаде. Да, чертовски прикольная тема. Что-то как-то вот подумал, блин, может быть, ну, это я покупал мясо перед выходными, перед тем, как пойти на шашлыки, на прошлых выходных, ну, на прошлых буднях, получается, прошлую пятницу. А, Покупал мясо всякое, ну и вот, купил дохерища мяса, вот я о чем. Купил дохерища мяса, и купил вот эти вот говяжьи щечки. Замороженные, там прям чуть ли не 1,5 кило или около того. Довольно-таки прикольно и выгодно. То есть мясо уже в маринаде, замороженное. Она, то есть, тупо вкусная. Тебе просто его надо будет перед днем готовки положить в холодильник. С морозильника наверх просто перекинуть, в тарелочку положить. И он там типа, ну, разморозится более-менее нормально. И потом, когда ты его будешь готовить в день, мясо будет нежное и так далее. Типа, ну, оно не будет типа, со льдом. Вот это вот. Прикольно. Я тоже ем суп с фрикадельками, дайкон с соевым соусом. Мощно.
Блин, почему компиляция шейдеров началась? Если что, идет компиляция шейдеров. Не паникуем от этих лагов. Это нормально в наше время. 2025 год. Лев! Давайте Лев, веду вас немного в курс дела. пожалуйста. Э, Да, хороший систей. Э, Спасли вот эту вот Яру. У нее рука была, типа, жесткой гангреной. У нее там раздробленные кости были. Эм, Проходим сейчас за Эбби, Сиэтл. То есть мы сначала играли за Элли. Получается, 4 дня Сиэтла, по-моему. И сейчас мы за Эбби уже пришли на 3-й день Сиэтла. И я не знаю, как игра... Ну, когда игра кончится, в каком мы процессе... Ну, прогрессе в плане вот... Когда кончится сама игра. Поэтому... Что-то во мне теплится небольшая такая надежда, что мы, может быть, сегодня пройдем эту игру. А, прикольное дизайнерское решение. Стеклышки вот такие вот разноцветные положить на пол. Почему Лев не хочет в Санта-Барбару? Он переживает за маму. Боится, что она пострадает из-за нас. И есть чего бояться? Ему сейчас о себе надо подумать. Говяжий язык деликатеса, щечки вроде не пробовал, не знаю точно. А что с ней могут сделать? Довольно-таки нежный. Иногда родителей наказывают за проступки их детей. Но наша мама очень набожная. Я думаю, Да. Есть варианты. Как ей помочь? уйти она не согласится. Ты типа такой играешь за Эбби, как бы, ну, ты идешь спать, на следующий день ты садишься играть в эту игру, и ты как будто бы, ну, просто забываешь о том, как Эбби, ну, выглядит. Ну, типа, просто у тебя, ну, условно стоит образ качок, ну, типа. А потом ты игру запускаешь, и она просто все твои ожидания снова этого, это как его, переворачивают. Я не понимаю, почему она Его такая. не убедить. Это вообще Меня бред больше волнует, полный. что она скажет ему. Лев! Лев! Прости! Я думаю, это у всех так. Лев, выходи! Лев! И такие, да, Эбби, качок, да. Ну, блин, это странно. Пожалуйста, Лев, вернись! Потом игру вот, типа, запускаешь, показываешь, им такие, блядь. Она реально здоровая. Лев! Просто другой реакции нет. Она просто реально здоровая. Лев! Интересно, Акула. а это он видел? Он любит акул. Любит акул, но не любит океан. Он тебе в этом признался? О, привет, ВМ. Нас с ним сблизил страх смерти. Ты слышишь? Лев! А что это за герой накачанный такой? Это Тор из Марвел. Только он решил себе косичку сделать. Яра, не бойся. Не бойся, она хочет поиграть. Привет, милая. Что принесла? Она тебя не тронет. Так, смотри. Опор, Делис. Сегодня добиваешь, но мне так кажется. Она хочет, чтобы ты опять ее кинула. Давай ты кинь. Ну ладно. Ладно, еще разок. Блин, я хочу ее закинуть так, чтобы она не упала вниз. Ты типа нас услышал? Попробуешь? Мне кажется, лучше не стоит. Давай. Она же не укусит, правда? Нет. Обещаю.
У нее еще такая прикольная выдра на футболке. Блин, у нее лицо прикольное было. Можно еще кинуть? Она будет только рада. Блин, я думал, у нее лицо побезумнее будет. А как ей руку вылечили антибиотиками? Хирургической пилой. Ну так, да, типа антибиотики там у них были вроде. Блин, чё она такая пружинистая? Надо идти искать дальше. Да нахер в льва, давай играть. Собака. Заниматься максимально тупорылым занятием. Кидать что-либо куда-либо, чтобы собака принесла. То есть это вот максимально бессмысленное занятие. Это да. Лев! Что на него нашло? Лев на якутском будет хахай. Думаешь, вашу маму точно не переубедить? Если она его увидит таким, своими руками придушит. Он много тебе рассказал? Не особо. Я слышала, ваши называли его Лили. Долгое время я не понимала, почему он критикует законы, традиции. Когда он объяснил мне, как он себя ощущает, я сказала, никому не рассказывай. Но она состоит Я в культе надеялась, Джокера. у него это пройдет. Какое-то время он держался, Они все типа клоуны. но потом побрил голову. И это у них типа такая фишка. Улыбку делают лучше. рисуют друг другу. Это был приговор. Ну чтоб типа, ну, такие хмурые дни не оставаться грустно. Тогда вы избежали? Так сказать, профилактика Сперва я на него наорала. суицида. Ну, типа идея есть какая-то у них. И они его придерживаются. У меня есть идея. И они еще Давай техникой не найдем его. пользуются. Вообще типа. Пошли. Короче, очень странные ребята. Ну, насколько я понимаю, Как думаешь, зачем он это сделал? Ну, постригся на лысо. раньше была На прошлой какая-то неделе женщина, Он получил назначение. Он какой-то хотел лидер быть выживший. вождем, а его решили выдать замуж за одного из старейшин. Таков обычай. Бедняга. Замуж за одного из старейшин. Ну, короче, охереть, я забыл, что я хотел сказать. Ну вот, кстати, вот рассказали о том, что льва хотели выдать замуж за старика, чтобы она стала... Интересно, тут многоженство или нет, типа? Не понимаю. Возможно, что да. А, я про эту их пророчицу рассказывал. Где Ладно, ща. Санта-Барбара? Это в Калифорнии. А где Калифорния? Сиэтл Вот, смотри. наверху указывается. Это Сиэтл, а это Санта-Барбара. Обалдеть. А наш остров? В
В таком масштабе его не видно, но он здесь. Так далеко. Да. Хорошо. А чё, прикольно было бы, я бы на это посмотрел бы и даже поиграл бы. Ну, в том плане, что это прям было бы морское приключение. Мы бы плавали такие, типа, вдоль этого берега. А потом мы бы вдруг такие, типа, попали бы в шторм. И не понимали бы, блин, а где Аляска? А где берег? Типа, и мы бы все время плыли бы, и приплыли бы в Россию. И потом бы встретили бы других азиатов, и это оказались бы, типа, якуты. Ага. Он такие, ебать! Почему вы не говорите по-английски? Вот это вот было бы классно. И они такие, типа, жили бы вообще, типа, нормально. Ну, в том плане, что вот, ну, Якутск. Должно же тут было что-то остаться. В том плане, что, типа, вообще, типа, ноль кардицепс. Все так же, типа, охотились бы... Ну, откат по времени был бы где-то, типа, ну, скажем, 100 лет назад или там 60. Даже, ну, заставшие то время, типа, старики вот такие, о, пришло мое время. И начали бы жестко там, типа, охотиться. Не-а. Такое фуфло нам не нужно. Плавай, плавай. О, вот акула. Нам акулу надо. Может, ему такое подарит. Это прикольно. А, Кейн Рус, здорово, привет, привет. Рад видеть. Здравствуйте. О, морж. Миленько. Как перестать смотреть на ее трицепсы? Не думать ли о том, чтобы намотать ее косу на руку и натягивать? Видишь что-нибудь стоящее? Нет. Ищем дальше. Это сложно, я понимаю, но надо сосредоточиться, быть сфокусированным. Stay focus, my friend. Stay focus. О, нифига. Крутая акула. Хм. Вот это прикольная игрушка. Может, это? Идеально. Мел не права, кстати. Ты хорошая. А, она нас куском дерьма Ты меня назвала. не знаешь. Нет, знаю. Как игра? Да, в целом неплохо. Эбби. Знаешь, эта игра, она такая, типа, я бы, знаешь, как я сказал, в день выхода я бы ее обосрал, правда. Потому что мало времени прошло бы, ну, сказал бы я так. Потому что тот факт, с которым я встречусь при прохождении на релизе, я бы охерел и не смог бы дальше играть. 100%. Но прошло сколько лет? 5, 6, 7. Я не помню, когда вышла Last of Us 2 на PlayStation. Я тогда его не играл, но на тот момент я типа как игрофильм смотрел какие-то основные моменты, но уже сейчас их не помню. Но помню лишь концовку, вот эту вот ублюдскую, конченую. Ну, суть в чем? Я прошел 5 стадий принятия, так сказать, вот это вот всего. То есть сначала я отрицал то, что вот происходит, потом как бы была агрессия, торговался. Ну, в общем, принял.
тот факт, что нам придется играть за Эбби, и то, что Джоэл умер, вот это вот все. То есть мы живем в такой реальности, это, ну, что поделать. Это окей. Это окей. А геймплейная, если ты об этом, геймплейная игра огонь. То есть стрелять, убивать людей, это вот супер весело. Ты такой бегаешь, убиваешь кого-нибудь, они такие, типа, выкрикивают твое имя. Или я, например, собаку убила, а там какая-то женщина, Мишка! Собаку звали Мишка, я такой, типа, блин, это такой кайф, если честно. Ну, и реально, как его, стрельба, она, ну, чувствуется очень классно. Прикольно. То есть на компе играть в эту игру очень весело. Очень весело. Я предложил сходить на тренажерку и там попросить баб потрогать трицепс. Да. Я тоже таких не встречал, по крайней мере, здесь. Я примерно такую видел в Таиланде, но, по-моему, это была не женщина. Высока вероятность, что это была не женщина. Ань, воровать мои вещи, а? Извини, я не знала, что это все твое имущество. Ну, мой океанариум, мои вещи. Да я шучу. Бери что угодно. Ты нет. Ты видел Лева? Да, он был в том зале. Ясно. Можно на 2 слова? Я догоню. Хорошо. Она не поняла, что я шучу. Не лажу я с детьми. Да. Но вот ты им понравилась. Так ты едешь в Санта-Барбару, так? Не могу. Почему? Сам знаешь. Да что не так? Мы что-нибудь придумаем. Уже поздно. Нет, нет, не поздно. Я понимаю, что все охренеть как сложно. Понимаю. Но мы можем быть счастливы. Эбби. Но- Имеем на это право. Меня правда не... Ну, я не понимаю того момента, почему она не может реально просто уплыть в Санта-Барбару с этим челиком. Ну, суть-то в том, что тут ее ничего не удерживает, только Айзек, которому она типа должна в плане как долг родине. Ну, типа, я хз. Я не знаю. Но она типа как принципиальная, может быть. Плыви реально и все. Ты слышал? Блин. Что там, лев умер, что ли? Вернись! Ха-ха, лол, он уплыл Куда просто. это он? Он пошел за ней. За кем? За мамой. Эбби, она его убьет. Лодка готова? Еще нет. Сколько тебе нужно времени? Пара часов. Черт. Мы его опередим. Возьмем катер на пристань. Эй, она еще не отошла. Я в норме. А как я одна его найду? Я с вами. Оуэн! Они хотят плыть на этот остров. Вот именно. Я не могу отпустить ее одну. Вообще-то можешь. Я хочу помочь. Да? Так останься здесь и почини лодку. Расставь приоритеты. Яра, пошли. Алло? Ау. Рис с мясом? Антон, картошка, хлеб? Ты как? Нормально. Рылар. Ладно. Ага. Ба. Арыны лар. Ой, да, в этом был. Арыны лар, Здесь хлеб, побывали псы? хлеб Мы бар. оставили там несколько лодок. Ясно. Да. Угу. Угу. Это. А кто мужем беременный? Тот, кто толкал Эбби сзади.
Назовем это так. Или сказать, как есть, я не знаю. Тот, кто занимался животным сексом с этой накачанной женщиной, этот вот Оуэн, который там стоял рядом с Мел. Вот он. Он би, получается. Почему он би? Не, ну может быть би. Я не знаю, как это работает, ребята. То есть, ну, Ух ты. жизнь меня пощадила, скорее всего. Назовем это так. Я не встречал в своей жизни подобных женщин. Так. Ага, понял. Так. Ловлю. И я справлюсь. Вот это разница, видите? Когда она прыгнула, этот лифт чуть не упал вниз. Она явно центнер или выше того, типа. Она явно весит, как я. Я вешу 130. А вот эта вот девчонка Яра, когда прыгнула, ну, это явно 50 килограмм. Ну, может, меньше даже. Я не думаю, что она тут от пузык кушает и все такое. Как мы доберемся до твоей деревни целыми? Мы можем причалить в неприметном месте на берегу. А оттуда мы пойдем тропами. Тропами? Там вполне безопасно. Как считаешь, лев может передумать? Нет, слишком упрямый. Он понимает, на что идут? Я думаю, да. Он сильно привязан к нам. Но ведь она его мама. Нельзя продолжать. Блин, вообще классно было. Не, ребята, давайте будем честны. Я думаю, каждый из вас был бы рад тому, что если бы вас женщина взяла бы на руки. Тут мы не говорим о каких-то фетишах или что-то в этом. В этом есть какой-то кайф. Это чисто как, ну, тема ностальгии, знаете. Отсюда пройти к причалу. Сомнительно. Кажется, нужно... Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Представьте, что женщина нормальная. То есть она с виду, ну, обычная, привлекательная девушка, хорошая. Да хоть альтушка, но при этом она высокая или, может быть, невысокая. Ну, просто она способна вас взять на руки, то есть вот, поднять. Не как батя, типа вот, просто положил тебя вот так вот на плечи, а, ну, вот так вот на руки, типа, ну, я не знаю. Я бы попробовал. Я думаю, это, ну, прикольно. Говори про себя. Что люди подумают. Нам сюда. Да. Люди подумают, что я человек открытый. Не скрывает своих страстей. И... Да, ну, это как бы не фетиш. Нет, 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 нет. Это не фетиш, нет. То есть я не охуел и не жестко начал предзаказывать типа Resident Evil Village, когда увидел леди Димитреску. Не-не-не, это не про меня. Вечерний досуг в виде армрестлинга, да. О. Блин, какая же это мокрая игра. Эбби! Иди сюда! Иду. Так. Немного. Ну что ты исполняешь? Отойди. Я сама. Я тут, блин, Арнольд Шварценеггер. Так, я хочу видеть ее лицо в этот момент.
А, погоди. Мне не дают посмотреть? Ты смотри. Какие хитровыебанные. Не дают мне посмотреть на лицо Эбби в фоторежиме. Поврал. Куда лев поплыл? К своей маме? Залезай. Ну, короче, они же типа вот в этом странном культе Джокера находятся. И лев боится, что из-за того, что они убежали и находятся в бегах, они накажут его маму. Ну, их маму, получается. И как бы пошел, ну, типа спасать ее. А они все говорят ему, что типа, да нет, это Unreal, невозможно, ты что бредишь, что типа лучше просто Лодки уплыть вон в там, на Сиэтл той и стороне. Нам просто надо подняться и обойти. забить, Ладно, типа. я поняла. Ну, мама прорвется, так сказать. Яра, Как ты это сделал одной рукой? Блин, ей точно нужен крюк. Или какая-то прикольная приспособа. Типа протез какой-нибудь крутой. Вот если бы я так руку потерял, я бы в этом видел бы сплошные плюсы. Я бы себя ебать утешал бы тем, что пиздец. Теперь я буду круче вообще по самое не могу. Я тебе там такой протез нахерачу, что с ума сойти можно будет. Чё это? Фанатик. Фанатик. Да. Это 37 глава из 45. Реально пройти сегодня. побудь здесь. Я найду лодку и заберу тебя. Нет, я помогу. Не надо. Я сама. Ладно? Ладно. Что там за ковбойская стрельба? Там типа Элли находится? Мэнни Пакьяо. Хрена! Мэнни? Ты тут одна? Да. Черт. Снайпер, меткий урод. Зачем ты здесь? За лодками. Сегодня вечером мы атакуем остров. Но тут вылез этот пендек. Я послал за подмогой. Помощь на подходе. Вроде. Мне нужна лодка. Срочно. Зачем? Рассказывать некогда. Ну тогда поможешь мне с этим гадом. Давай. А я могу просто оптики выстрелить в него? Не суйся! Хотя я его вообще не вижу. Перебил весь мой отряд. Весь отряд. Ничего, он свое получит. А сколько у тебя народу Сраные было? чужаки. Какие чужаки? А, это Томми. Откуда? Пару дней назад. Атакуют, скажи. Почему? Не знаю.
Ну я примерно понимаю, где он. Эй, пригнись! Сюда! Си, Как же он старается. Пролезай! слишком далеко. Брать патрон, Да блин. Боже, ну и прыг! не то слово. Постой! А! Ебать, ты меня чувствуешь, что ли? Джедай чертов. Я пробегаю! Черт, что теперь? Ну да, давай в полный рост станем. Ты чё? Эй, иди сюда! Быстрее! Видадов, улицу затопило. Побежали в тот гараж. Сойди за укрытие! Я за тобой. Пошли. А это не газовый баллон случайно. Тележка разваливается! Уходим! Без Беги, будь беги! всемогущий. Метко садик! Это точно. Вот туда. Давайте хвалить его, ребят. Они острые. Какой он жесткий. Классный мужик. Прямо сейчас и идет. Если бы он не стрелял в меня, я бы с ним подружилась. А возможно и дала бы. Мэнни, Давай. Блин, кардицепсовая туса. Как ты... У него волхак, я вам реально говорю. Он ведет их к нам. Готовься. Не, это не Элли, точно, это Томми. Я за Элли такую, типа, тему не творил. Надо подняться к посту. А. Блин, мудак, прикрой меня! Он так и будет палить. Да я понял. Беги! Черт! Подставляюсь. Надо дойти до моста, пока он не сбил.
Все. Побежали. Марафон. Олимпийский чемпион. Олимпийский чемпион. Патроны, лутайся. Эбби, сюда! А хотя погоди. Ух. Ты иди, я прикрою. Ага. Я знаю, как ты прикрываешь. А что ты сюда бегут? Выстрел-то оттуда слышно. Да и не говори, блин. И где Я бы еще понял, если бы он стрелял бы с глушаком. Типа, да? Я сделал. Ну да, это Томми. Это стопроцентный Томми. Вон он! Давай, давай, давай! Стопроцентный высококачественный Томми. Пригнись! Попался, братехо! Беги, кобылица! Ты его видишь? Вон он там! Вперед! А, блин! Тихо, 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 тихо. Что ты делаешь? Почему мы лежим? Черт! Ему конец! Блин, жесть, он нас потрепал. Я типа не... Я давно так не лечился. Но он прям меня заставил потратиться. Давай, надо его выкурить. Ну, типа... Ты не ранен? Пока. Давай разведем костер. Зачем ты его пытаешься убить? Тут же ясно, что надо просто преследовать и уворачиваться. Да блин, ну убить-то хочется. Он меня стреляет, я в него стреляю. Тебе все простят. Это чисто ролл-плеер, понимаете? Мэнни. Зацепить одного товарища, используя гарпун и пистолет. Пистолет в гарпунах. Пистолет. Зацепить. Друга. Да, то он друга. Зацепи гарпун и пистолет. Через кошек. Давай, просто. О! Блин, классно его убили. Просто с каким-то рандомом поиграй. Охо. Чанцер. А? Нет. Блин, теперь он за мной охотится. Офигеть, музыка, конечно. Мне прям показалось сильно, что он меня бежит. Блин, я прям хотел, чтобы Мэнни убили. Но я хотел, чтобы это сделала Элли, типа того. Ну ладно, достаточно было того, что я его увидел, как он умер. Это было прикольно. Он меня бесил всегда. О! Блин, однорукая тварь, сука! Блин.
Капитан Крюк, сука. Ты цела? Ах. Я тут болел за Томми, если чё. Кто это был? Черт. Это не важно. Нам нужно найти Да, Леву. это Томми был. Пошли. Возьмем ту лодку. Брат Джоэла. Капец. Сомалийский пират. Куда? Пойдем. Куда все делись? Где охрана? В эту часть острова они не ходят. Смотри, Надо было спросить, почему. надо его догнать. Ты знаешь, куда он идет? Домой. Потому что там мама. Далеко дом? На той стороне. А как же ваши? Мы пойдем в обход. Нас не увидят. Псы точно должны напасть сегодня. Да, так. Мой друг мне сказал. Они атакуют под прикрытием бури. Ну, если Айзек не передумает. Ваш лидер, Айзек, чего он хочет? Положить конец войне. Но какой ценой? Теперь уже любой. Сюда. Сумеешь забраться? Так быстрее всего. Фига, что делает. Это реально? Блин, я теперь начинаю думать о том, что Эбби! довольно-таки припасы. неплохая идея была На всякий бы случай. заняться такими тренировками по типу а вдруг я потеряю руку? Типа сбираться на лестнице одной рукой, там, вот как она сейчас делала. Тренировочки просто обычно такие. Типа левой рукой, правой рукой. Ты их знаешь? Была знакома. Мне жаль твоих друзей. Что тут поделаешь? Воскресенье 5:00. Около 3:00 мы со Скоттом высадились на восточном берегу. Информация от пленных в кои-то веке оказалась правдой. Никакого сопротивления. Мы ищем возвышенность, чтобы разведать обстановку. Больше всего построек сосредоточено на южной стороне. На севере и востоке есть фермы, что-то вроде лагеря лесорубов. По всему острову видны небольшие группы зданий. Все деревянные, явно построены после эпидемии. Похоже, эти психи не лгут, что хотят вернуться к природе. Попробуем подобраться к одной из деревень. 10:15. Ждем ночи в старом доме в центре острова. Шрамы еще не расчислили этот район. Подходящее место для встречи нашей группы. Их очень много. Значительно больше, чем мы ожидали. Деревни укреплены, а по всему острову регулярно ходят патрули. Мы узнали даже больше, чем рассчитывали. Возвращаемся. Понедельник 4:00. Вернулись на место высадки и не нашли там лодок. Их отогнали от берега и затопили. Они знают, что мы здесь. Надо искать другой выход здесь с острова. Вау.
Я вот подумал, что в игре пытаются протолкнуть какие-то моральные нормы, принятые у нас в нынешнее время, но мир там изменился, там совсем другие нормы. У нас-то они быстро меняются, а в таких жестких условиях и подавно. Ну, типа, да. Тогда сделал себе список тренировок, если бы я был Кратосом, как отрывать голову монстрам. Да. Эбби, зачем ты нам помогаешь? Лев меня тоже спрашивает. Я считаю, вы этого не заслужили. Но и мне самой это было нужно. Должна была. Твою мать, огромное поселение. Ого. Это ваша деревня? Нет, это гавань. Наша будет дальше. Не стой тут, а то тебя заметят. То есть это просто гавань, а деревня она еще больше? Вау. У меня аж мурашки пошли. Это стрёмно, правда. Что это? Сигнал оповещения. Ваши бойцы прибыли. Весь остров поднят по тревоге, надо спешить. Что тебя, Айзек? Срежем через лагерь лесорубов. Не отставай. Сколько людей тут живет? Мне кажется, полезнее поделать тренировки типа ориентированные на местности, или как построить навес, развести огонь без спичек, поставить силок. Ну это да, конечно. Но мало ли, типа. А вдруг ты лишишься руки? Типа, какие растения можно использовать, какие нет, какие грибы жрать. Ну это да, это... А солдат сколько? Воевать умеет Ну хоть половина. какие-то базовые навыки А что выживания, вторая да, половина? правда, Когда придут наши? знать было бы круто. Кто-то спрячется. Большинство примет бой. Типа для этого и делаются, по сути, вот эти вот семейные походы. Я, кстати, семейным походом не занимался ни разу еще. Нифига себе у них тут. Кстати, барашки. Погоди-ка, надо смотреть. Блин, вот это топорище. Я этим топором кого-то отправлю просто экспресс-поездом на тот свет просто. Олень. Блин, классно живут так-то. Не то чтобы я хотел так жить, а просто, ну, реально. Четко справляются. Маркус, мясо распределить так. Вырезка крестец старейшин Дунканом, филейная часть рулька, бедро старейшин Констанс. Спина Уолтеру, его надо наградить за урожай. Грудинка, ребра, Харпер и ее семье, старейшина Дункан. Хочет наградить ее за набег на лагерь псов в прошлом месяце. Лопатку и все остальное наставница Лире и ее семье. Шкуру отдай Августу. Он обещал обменять ее у Эзры на новые разделочные ножи. Проследи, чтобы он это сделал. Рога можешь отдать любому, кому считаешь нужным. Да направить тебя на Лючия. Санта-Лючия. А где все? Ушли сражаться. Обалденно живут. То есть, что эта сторона, что та сторона процветают довольно-таки хорошо. Я вот точно не знал, например, как что рогоз, который называется камыш, можно. Там очень питательные корни. Скушай. Остаешься в лесу такой, ну и где мне тут использовать тренировки в одной руке? Я до сих пор не проникся к героине. За визуал, конечно, отвлекает, но копыта отдай последовательно. Копыта отдай. Да. Ну вообще, ну нормально так, как будто бы даже что-то там между собой справедливо раскидываются типа частями еды.
Куриное очко. По-моему, у куры есть очко. Вот это проработанность. Даже у куры есть очко. Доведет нас ее свет сквозь бурю. Офигеть. Если Вот это ты прикольно. потерялся во тьме, ищи свет. Это откуда? Так говорил мой отец. Хм. Почему он не докончил эту работу? Так. Тарантино останется недовольным. Если бы не было у первой части, то норм, но когда столько всего пережил в первой части, морали второй не работает. Ну, типа... Не, в целом... Как-то... Знаешь, типа... Я не знаю. По крайней мере, у меня, знаешь как, я вот уже рассказал, я прошел 5 стадий принятия. И мне нормально. В целом, я уже, ну, не так сильно охереваю от Эбби. Представь себе, да, я уже не так сильно охереваю от нее. Моментами даже она кажется не такой уж и плохой. Но просто внешний вид ее, он настолько нереалистичный, что ли, типа, он просто подталкивает. Ну то, что она качок, типа. Я не знаю, может быть, если мне предоставят какой-то, типа, ну, реалистичный пример такого. То, что чел ушел, ну скажем, ну она ж типа выживает, да? Ну, давай представим, что чел ушел в лес и вернулся оттуда накачанным мужиком таким прям вообще. Или женщиной. Но я знаю отшельников типа якутских, но я их просто видел. Не то, что вот своими глазами, я просто видел на канале у одного якутского блогера, он посещает таких вот отшельников. И... Ну, они выглядят как, ну, бездомные люди. Супер-мега бородатые и все такое, но уж точно их качками не назовешь. Пригнись. Отведите их в убежище, скорей! О, малыши. Бедняги. Плохо. Как нам тут пробраться? Ворота не заперли. Лесопилка. Большое здание справа, где факелы. Предлагаешь туда? Да, там можно пройти. Отлично. Пошли. Закрыть ворота! Оцепить лагерь! Моя мама по тем же причинам не любит фильм про войну и послевоенное время, где играет Свой разум. Пореченко, говорит, что таких мародеров, Помни, лишь в страхе а мордоворотов, мы обретаем мародеров, истинную мордоворотов в силу. те времена не было. Да. Ну, то есть, даже в самой игре, вот, то есть, в самой игре, там есть локация стадион, где мы начинаем играть за Эбби. Там нет качков у них даже. Ну, типа, она из группировки Сы, вот эти вот собаки. И там ни одного качка, она просто одна такая, она единорог. Ну, я понимаю, что Дрюкман толкает такую тему, что она типа как Рокки Бальбоа намотивировалась на прокачку своего тела, чтобы в будущем убить Джоэла, типа. Типа Eye of the Tiger, у него в голове играет 24/7, и она... И она, ну вот, каждый день тренировалась. Ну,
каждый день, типа прям. Она вот прям про это говорила. Каждый день тренировалась. А этот Оун, который вот к ней все время типа яйца катил, он типа все говорил: ай, пропусти денек, пропусти денек. Давай, типа, займемся сексом. Давай займемся сексом. Иди к копилке! Она такая: У них там винтовка! я буду качаться каждый день. Энджел? Ну, теперь точно Энджел. Фред Брайан Фокс. Прикинь, какой огромный враг гриб из нее получится размером с дом. Ну да, она прям стала быть действительно опасным грибом. Это грибы, yeah. Мать твою за ногу. Давай, дерьма, кусок. Блин, я почему-то не попадаю. С моими глазами все нормально, я вроде бы стреляю правильно. Попал. Нифига себе, я даже когда глаза скосил, попал. Может мне реально косить глаза, чтобы стрелять? О, боеприпас. Начинаем поиск. Рэйчел! Я тебя найду! No! Кажется, все. Да, Ты цела? просто запыхалась. Нет, топор тем. Ну, убивать топора весело. Я прям как этот Сигма-бой, помните этого, типа, как его звали? Батиман. Я как Батиман. У баба от стероидов хотелка наоборот усиливаться, или она типа на гречке, куриной грудка скачал, как все бодибилдеры просят. Да ну типа, наверное, да. Хотя я видел, что она жрала буррито во время катсцены. У нее бурритовая диета. Блин. Ай, топор прокачаю. А так она же детей жрет. Ну, не только. Ну, прям на стриме было задокументирован тот момент, когда она кушала буррито. Хотя я не знаю, в чем была начинка. Да? Мы не знаем, какая была начинка. Возможно, это было буррито из ребенка. Так что да, ну все может быть, все может быть. Блин, буррито из ребенка. Прикинь. О! Блин, как бы назвали эту позицию в, не знаю, в шаурмичной или типа того. Ну, то есть, ну, прикиньте, вы держите шаурмичную для людоедов. И вам надо придумать название для блюда из
младенца. Ну, типа, шаурма из ребенка. Давай, нам сюда. Типа есть же дотстеры. Может быть, китстер назвать его. А почему деревня такая пустая? Сейчас идет жесткое нападение от ТОВ. Глобальное там жесткое нападение. Там около 500 вооруженных автоматами, винтовками мужики приплыли на остров и хотят истребить вот этих вот ребят. Поэтому все силы брошены на защиту острова. Мусули. Есть же картошка. Слово уже есть такое. Шаурма спиногрыза. Нет. Child free, имеешь в виду? Child free. Не, ну, типа, ну, child, ну, да. Это остроумно. Child free, окей. Это прикольно. Это прикольно. Дайте мне, пожалуйста, двойной child free. С кетчупом, пожалуйста. Да. Блин, прикольно. Child free. Эбби! Ваши люди. Смотри. Воу, Да хранит нас пипец. она. Яра, надо идти. Раз, два, три, четыре, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, ну 30. 30, не, 30, 30, 30. По 3 человека на лодку. Получается 3 умножаем на 4. 42 человека приплыло. Могу ошибаться, конечно, но может 45. Айзек, что ты делаешь? Бред какой-то. Чё они ж фиданут как мрази. Не, ну у них есть шанс, потому что... На нашей земле. И они получат по заслугам. Ее любовь придаст им силу. Что за... Только спустился, ничего себе. О, нет. О, нет. Это реально твоя реакция на то, что у твоего друга стрела в башке? О, нет. Да. Повезло. Куда В теперь? смысле повезло? Пройдем через тот дом впереди. Ты что думаешь, моя стрела была бы Лагерь упущена Куда они забирали детей? У нас повсюду от убежища. дуновения В ветра? крайнем случае, Или, я не знаю, Хорошо. мы знали, что от ты чистой делаешь. случайности? Это был чистый скилл и холодный расчет. Нельзя дать понять им, что мы здесь. Ну, где-то сзади. Никаких свидетелей. Бери припасы и пошли. Ладно. Бенджамин. Все в порядке. Джаред. Охотничья бригада ушла на земли псов. Больше никого не было. Делия. Все в порядке. Она хранит нас.
Томас. Когда сносили дом в старом городе, было очень шумно и пыльно, но псы на своем берегу так и не показались. Больше докладывать нечего, да направит нас она. Заметила одинокую лодку псов в канале, но не стала поднимать тревогу. Отправил молодого Максвелла сообщить старейшинам. Да хранит их она. Питер Гриффин. Все в порядке. 7 велосерафитов. Бенджамин. Вижу возвращение охотничьей бригады. Фермеры начали выжигать лес. На горизонте облака. Да хранит нас она. Все в порядке. Символ серафитов. Легкий дождь, но видимость хорошая. Рыбацкие лодки вернулись рано, больше никого не было. Томас. Сегодня ночью сильный дождь, и видно плохо. Бригада лодка подошла к восточному берегу. Поднимая тревогу, да хранит нас она. Угу. Окей. Вот это да. Горячий чел. Готово? Ага. Блин, можно создать настолько омерзительную, страшную вселенную. Вот. Мы можем разогнать эту тему людоедов вообще до какого-то безумия. Из этого может получиться какая-то, ну, реально лорная хуйня. Реально вам говорю. Я уже прям вижу вот из этого чистый скилл, холодный расчет, горячий Child Free. Это прям, ну это, какой-то рекламный ролик по телеку. Мы совершенно по всей природе, потому должны выглядеть несовершенными в ее глазах. Так учит Писание, так говорит старейшина. Но порезы на щеках до сих пор болят и чешутся. Хотя после церемонии прошло 2 недели, а Ева говорила, что у нее не было так же. Но посоветовала мне не показывать слабость перед старейшиной. Ночью она устроила сюрприз. Зашла ко мне, скажем, в ванную мастерскую, пока я прибирался. Сказала, что ее бригада завтра уходит на территорию псов. Она явно боялась. Мы сидели и смотрели на огонь. Она спросила, помолвлен ли я. А потом, не дождавшись ответа, поцеловала в щеку и убежала обратно в лес. В тот миг я забыл о своих бедах и горестях. Бригада Евы до сих пор не вернулась. Пытаясь прогнать дурные мысли, я пошел в гавань на общую трапезу, но так и не обрел душевного покоя. Все было необычно тихо, кроме проповеди старейшины Дункана, но даже она сегодня звучала по-другому. Старейшина сказала, что пророчица ведет нас к победе над демонами и восстановлению всей мировой гармонии, но не обещает, что все это случится при нашей жизни. Эта борьба вечна. Есть над чем подумать этой ночью. Блин, надеюсь, вот эти мудаки никогда не достигнут своих целей. Вы прикиньте, это же ну просто бред полный. То есть это настолько сильно откинет прогресс человеческой цивилизации, по сути. Ну, типа назад. Что, ну, просто капсда. Очумелые ручки. 25. Надо будет в следующий раз урон прокачать у моего мушкетерского пистолета. Вон, Дробышевский рассказывает, какие-то племена голодные годы съедают своих родаков. Родаки пытаются убежать от них в лес, а те угорают, рассказывают, как весело было их догонять. Ёбаный рот. А на вопрос, мол, о том, что вы собак не съели вместо родаков, они посмотрели, мол, ты чё, дурак, собак полезно. Дичь поймать можно. И в чем они не правы? Да. И мама такая, смотрящая мой стрим. Я не поняла, блядь. И звонит. Чё, сука? Слушать меня вздумал. Так. Офигеть. Я не понимаю, они типа
Ты трудовики, что ли? Защити его. Пророчица, услышь мои слова. Мойра была сильной и искусственной воительницей, но однажды она увидела, как патруль ее супруга Генри растерзали псы. Теперь она просыпается с криками и вздрагивает от малейшего шума. Мы чествуем жертву Генри, приняв на себя заботу о Мойре. Но этого мало. Молю тебя, помоги Мойре вновь обрести душевную силу. Да. Не, ну, если попытаться понять эту безумную, тупую, ну, точнее, дохера практичную, да, логику этих самых племен, ну, я, скорее всего, прибегаю к такому моменту, что они, типа, человек старый, он, типа, мало чем полезен, разве что будет чем-то заниматься в деревне, пока они будут отсутствовать. И то, типа, сомнительно, может быть. Вот, ну, учитывая, что это все-таки какое-то дикое племя, они там, наверное, стареют очень быстро. И, скорее всего, Наша деревня. старостью, будет но сразу становятся безумно слабыми. Кто его знает. И этот момент, когда они их съедают и так далее, ну, типа, мясо есть мясо. Как бы. Да, я этого никак не приветствую и тому прочее, я ни в коем случае их не оправдываю. Но тем не менее, Видишь вон ту башню? их безумная логика, как бы, ну, Спейс Нидл? понятно. Да, вижу. Иди к ней. Чем они руководствуются. Это правда? Насчет их численности? Как мы это допустили? Это важно. Готовься. О, балдеж. Засада! Вроде откуда-то сзади! Мы нашли беглую! И псину! Ты поплатишь, что я... Блин, Зели Боба на меня пытаются напасть. Скорее мораль в жопе, а не логика. Не, мораль-то, конечно, в жопе, а логика у них, типа... До ужаса простая. И извращенная. Это да. Привет, Сика, здорово, здорово, здорово. Так, опять же, мораль с нашей точки зрения на племя должна быть реально дико, потому что в развитых племенах существует такой процесс, как бабушкизация. То есть пожилые все же ценны тем, что обладают знаниями, а опытами могут передавать их, а также присматривать за детьми. Ну да. Возможно, им просто не хватило немножко чат и стакан холодной колы всего за 3,99. Да. То как? Ну, нормально. Что я могу сказать? Да нормально. Нормально.
Все хорошо. Дела нормально. Блин, вот это я, конечно, ворошиловский стрелок. Просто. А почему говорят ворошиловский стрелок? Потому что он ворошит осиное гнездо Пойдем. своей стрельбой. Типа, знаете, суету наводит. Не, я, конечно, понимаю, что это из какого-то... Скорее всего, на примере какого-то героя из Ворошилова. Связанная со Второй мировой. Тема, скорее всего. Бабушкизация — это наш перевод английского научной термина grandmothering. Grandmothering. Блин, почему нет термина girlfriending или boyfriending? Блин, к чему угодно можно добавить инк, и это будет забавно. Если по фильму, то потому что в яйки попал с 200 метров примерно. По фильму? В каком-то фильме чел попал в яйца, и он такой, типа, ты теперь ворошиловский стрелок. Типа, как, ну, такой стоит, как король какой-то, и ему нарекает. Ну, не знаю. Выражение такое прям. Явно за которым есть большая история. Ворошиловский. Иди сюда. Иду. А ты чё, Сика, расскажешь? Я пока еще не разогнался на тему рассказов. Сюда. Давай. Как рука? Есть фильм старый, не помню какого года, могу коротко рассказать о нем. Давай. Если коротко. Ну я сегодня ходил на дачу утром. Вообще дел дохерища было. Очень много всяких дел. У меня сын на второй год в первом классе остается из-за инвалидности. На это согласие давал. Ходил в школу утром. Потом сходил на дачу. Там полил этим, как его, лекарством против комаров территорию дачи. Ну, в основном, где мы сидим, вот там вот все это облил, чтобы в дальнейшем там комары оттуда съебали нахуй. Иди сюда. И огород поливал водой. Вот так. Теперь я этим буду заниматься каждые 2 дня. Да потиху тоже не разогнан на тему рассказов. Понял. Ну я вот так потихоньку вкинул. Подождите. Это игрушка, если что, для детей. Прикольный волк. Я бы себе такого и купил. Насчет girlfriending, забавный факт того же Дробышевского, что приматы сами по себе не знают, как размножаться, пока не видят процесс. Обезьянам в зоопарке для этого показывают обезьяне порно. Реально? Ничего себе. Жил-был дед, его внучку изнасиловали, и он решил отомстить, пошел на рынок, купил винтовку, отстрелил яйцебичку, вот. В общем, вокруг этого и крутится сюжет. Прикольно. То есть, вокруг этого выражения, точнее, само это выражение появилось от фильма этого. Понял.
Блин, значит мне, если я хочу быть ворошиловским стрелком, мне надо по яйцам стрелять. Вас понял. Явно есть какая-то анимация. О! Это пирожок. Есть. Нет. Кстати. Какую фигню я буду. Басну. Дела. Садика чуть да. Был до фильма еще? А, ладно. Тогда отмена стрельба появится. Хотя это было бы довольно-таки прикольно. Хотя, с другой стороны, Эбби же, она вроде любит членов. Ну, в том плане, ну, Вот наш дом. она не имеет ничего против яиц и членов. Это было бы странно стрелять по яйцам. Вот Элли, еще да, вот тут да, вот Элли может стрелять по яйцам. Ну, типа, с удовольствием. Мерсительно возьму. О, это их мама. Да ё-моё. Сука, нашли же время убить их родителей. Бред какой-то. Слава богу. Это она тебя так. Я хотел поговорить с ней. А, Я она пытался напала. объяснить ей, но она только кричала. Она бросилась на меня. Я не знала, что делать. Я ее просто оттолкнул. Тихо, тихо. Она ударилась об стол. Послушай, Жестко. ты просто защищался. Ты ни в чем не виноват. Ну что ж, вызывайте инспектора ПДН. Хотя тут уголовка Всё будет уже хорошо, точно. обещаю. Я хочу идти. Да, я тоже. Вы прикиньте, какая она тупая, типа, она настолько преисполнена всей этой их верой, что просто взяла и напала на собственного ребенка. Ножом резала его. Сюда. Яра, я не должен был. Ничего. Главное, мы тебя нашли. Блин. В смысле, она обо что ударилась? Так, давайте воссоздадим. Представим, как это случилось. А как она так ударила? А, ну висок, окей, но куда? Об костер, типа, где-то тут рядом. Об пенек этот. Я бы еще понял, если бы об этот косяк она бы ударилась. Но висок это очень уязвимое место, да? Там кость вроде бы довольно-таки сильно... Ну, не сильно толстая. Сын, Череп имеется в виду. всему острому. Мы справимся. Она нас хранит. Мы разве Я не пойдем знал, обратно? что делать. Нет, я слышу там выстрелы. Я их тут повсюду. Это хранит их она. Вот это проблема. Инспектор Я о ПДН, том да. же подумала. Можно пройти через старый город, избегая дорог. До гавани далеко. И все, на этом мои полномочия, все. Просто иди за нами. Да, в виске Да, говорят, ладно. кость как бумага, да? Серьезно? Жестко. Да, может просто после работы писать, почему сразу риф.
7 раз ударился об нож. Не об косяк. Об косяк стало. Блин, нам надо сваливать отсюда, типа. Почему мы не можем вернуться обратно тем же путем? Мы куда-то вглубь уходим. Это типа хорошая идея? Все ушли сражаться с псами. Да. Здорово, лев. Худой. Поняли, да? Лев худой. Но был бы он толстым, я бы назвал его Лев Толстой. Давай, иди уже. Как рука. Нормально. Я просто устала. Яра. Мама верила всем сердцем. Я знаю. Так чем она это заслужила? Вера не дает нам бессмертия. Правильно, Враги ждут на каждом шагу. правильно. Дальше по улице. Сы. Заходи, скорее. Видос помнил, там где действие в какой-то игре, и только один человек не понимал логику происходящего. Почему мы не можем вернуться тем же путем? Да. Охуеть, мы ищем приключения на свою жопу. И пошли просто вглубь этого острова. Еще больше. Мы типа достигли своей цели, нашли льва. Но... Давайте вернемся назад. А точнее, пойдем вглубь. Еще. Мы бросаем их на произвол судьбы. Мы не можем им помочь. Я знаю. Держи себя. Прошу. Ты что, развитие сюжета не будет таким. Боже, О, Надо уходить с улицы. блин, они типа даже нашли время для того, чтобы поставить их стенки и расстрелять. За столь короткое время. Капец, у них все быстро происходит. Я бы реально охуел, если бы они еще их поставили на кол или там еще что-нибудь такое. А, это вот наши ребята. Ну как наши? Мы уже никому не принадлежим, так сказать. Мы девушки свободные. Хорошо бы от них отвязаться. Мы вольные птицы. пойдем другим путем. Ты что, Дерин, такая зажиточная, видать, говорится, с такой строгой чуть-чуть, что спиздишь сразу на кол. Ну, типа того. Ну, я не думаю, что у них тут настолько все плохо. Или может быть. Хотя, мне кажется, у них тут какая-то строгая тема насчет именно каких-то совершенно неожиданных вещей. То есть, мне кажется, у них с едой все в порядке настолько, что, ну, красть еду даже смысла никакого нет. Это как будто бы, типа, красть картошку в Белоруссии, блядь, типа, ты ебанулся нахуй. Ну, типа того, знаешь. И, Эбби, ну, я думаю, у них тут что-то вроде, ну, не знаю. Вот, например, ее душат за то, что она, типа, ну, постриглась под мальчика. Это, если что, девушка. Пошли. ты все еще рядом? Не знаю. Не останавливайся. Песики. Письки, письки. Любишь письки? Письки. Любишь письки?
Блять, надо было это прокачать. А, я капец же, кажется... Вау, у меня, кажется, много. Так, так. Больше самодельных бомб, богу самодельных бомб. Не. Ладно. Ну да, я вчера прогонял эту тему насчет того, что подстричься на лысо, это довольно-таки охуительная идея. Ну, в таких реалиях. Наоборот, типа, иметь бороду и офигенную шевелюру вот в таком мире, это, ну, скажем, не особо умно, а по большей части чисто ради, ну, не знаю, типа, имидж все, типа. Уж лучше я умру красивым. Вот из этой пьесы, типа, штука. Но очень практично было бы, типа, на лысо постричься и так далее. Сюда. Лол? Просто как кусок дерьма выкинули. Яра! Яра, вставай! Выстрелы, бегом! Пожалуйста! Лев Ну уходит. все. Нет! Идем. Нет! Вижу кого-то! Я не оставлю ее здесь! Назад! Брось! Живо! Охренеть! Это Эбби! Я сказала назад! Отставить! Ебать, Айзек тут еще. Айзек. Ты что творишь? Выслушай меня. Кто это за тобой? Он меня спас. Отойди, с тобой разберемся потом. Он не с ними, прошу. Эбби, в сторону. Это ребенок, черт возьми! Считаю до 3. Отойди от шрама. 1, И ты меня застрелишь? 2. Я не отойду. Какого хера? Вали ее! Идем. Минус предводитель просто. Ебать, типа план по нападению пошел настолько не по плану, что вообще охуеть можно. Боже, она умерла! Лев, пойдем. Да, она И ты с определенно этими умерла. психами. Я с тобой. Ты а чё, не с ними. угораешь нахуй? Послушай. Ты чё, Лев, блядь, она перегорожала, ну, блядь, типа она это стеной нормально стояла. провести нас к этим лодкам. Бред какой-то. Нас никто не остановит. Долго считал, да. Ладно, Аж азиатка не выдержала и въебала ему. Ты считаешь секунду неправильно. Бэм. Ты еще, сука, минуты считаешь. Бэм. Бери, сколько унесешь. Да. у меня есть все, что нужно. Да, если ты еще и лыс, у тебя больше преимуществ в драке. Ну, типа, никто не схватит тебя за волосы и так далее. Это реально страшно драться с лысым человеком, типа... Потому что... Ну, в натуре ты не можешь держаться за волосню. У меня было дело, дрался с коротковолосым чуваком однажды. Бля, вообще не весело, я вам скажу. Ну, то есть ему... Блин, вообще сложно было схватиться всячески за этого мудака.
А как или психолог, так норма, как лев, ты чё, лев? Да. Я заметил, что тут очень часто бывает такое, что какая-то ситуация, потом бац, и сценарный локомотив резко меняет ситуацию. Только вот какая-то тяжелая ситуация, тут бац, сценарист резко мораль с куста выпускает. Такое часто делают в экшонах. Да это и хорошо. Не то чтобы рояль в кустах, но типа нормально. Спать, спать, спать. Тебе. Все. Ты теперь шрам. Без шрама. Там впереди! Блин! Она здесь, и с ней этот пацан! Сиди! Внимание! Ложись! О, нет! Я вам, сука, устрою кошмар. Держи. Попала! Блин! Бля! Лев, ты тут еще? Да. Идем к выходу. Лев! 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 Давайте мачете возьмем. Подожди. Я послежу. Залутаем наших братьев. Я так понимаю, когда вот так вот душит со спины, то на самом деле не душит, а пережимает артерию, и чел теряет сознание довольно быстро. Когда вот так вот душит со спины, ну это типа да. Ну ты не думаешь о том, что тебе пережимает артерию, ты просто задыхаешься и типа, ну... Мир становится темным. И краски тускнеют. И перестаешь ты видеть этот красочный мир своими глазами. Примерно, я думаю, та же самая херня творится, когда ты, ну, когда теряешь сознание. Ну, скорее всего, не та же самая херня. Ну, примерно, я думаю. Примерно. Вот когда ты теряешь сознание, там же у тебя тоже вот, типа, просто вот винетка начинается. Вместе весело шагать по болоту, по болоту.
По болоту. Вместе весело шагать. По болоту. По болоту. По болоту. Блин, если надо будет сделать болото в своей игре, когда дойдем до этого, да. Болото это база. Прикрой. И что, меня сзади? Убила этих псов. Уже не важно. Надо валить отсюда. Куда? Не важно. Радиостанция. То есть, единственное, что ее связывало с этими псами, это был Айзек. Айзек сдох, и она такая, нахуй псов. Я не понимаю, как будто бы у Айзека был какой-то компромат, или типа того. Может, Айзек единственный знал, что она раньше была... Нет, ну, все мы знаем, что она была девочкой. Блин, ну я не знаю тогда что. Может быть... Лев, долезть ты достанешь? Может, Айзек единственный знал, что она кушает младенцев? Сюда. Кабели. О, верстак. Понятно. Что там? Понятно, что там. Так. Урон. Так. Хо. Он. Ладно. Устойчивость. Да не. Зачем устойчивость дробовику? Ну, в том плане, что это двустволка. Ладно, если бы она была бы... Ну, не знаю. О, боже мой. Это гавань. Да. То, что от нее осталось. Лев, где лодки? В доках. За пожарищем. Надо идти в доки, пока все не сгорело. Так? Да. Мы не умрем на этом острове. Мы не умрем в туалете. Я знаю. Пойдем туда. Найти этих шрамов! Куда теперь идти? Следует на восток. Хорошо. Давай за мной. Блин, так хочется поучаствовать во всем этом. Пошли! А, это... А, они этих уже замочили? О, лутаем. Вали их!
Тревожный свист. Ты реально даешь тревожный свист? Вы же, ну, у вас тут война. Вон они! Им некуда бежать! Смотрим за окнами, не дадим им нас окружить! Они вот вдвоем, да, перестреливаются? Ну, убиваете друг друга? А. Никого не видно. Главное, будь начеку. Картинку кидал. Да, я что-то видел, по-моему. Да. Насчет Миядзаки, Дракман. Миядзаки настолько насрать, что поймут его игру или нет. А Дракману так не насрать, что он годами поясняет за свою игру. Блин, а я вот не знаю, как бы я тебя вел. Был бы я Дракманом или Миядзаки. Ну, в плане вот. Ну, в этой позиции. Старался бы я всем пояснить историю или нет. Я думаю, максимально проще и выгоднее держать позицию. Поймут лишь немногие, а те, кто поняли, молодцы. Типа, и никому ничего не пояснять вообще. Похуй. А игра в плане сюжета, ну, просто находится, типа, в суперпозиции. Понимаете? То есть, у игры, по сути, нет конкретного сюжета. Она может быть интерпретирована, ну, совершенно как угодно. Как, например, ну, Little Nightmares или что-то в этом роде. Нам нужна эта лошадь. Лев, давай! Умеешь ездить верхом? Более-менее. Держись! На! Пригнись! Не только показывай, куда! Вперед! Вот они! Готовься! Сволочь! Пусти ее!
Пиздец, они всех детей убили, наверное. Бля, ебать тут кто-то. Боже! Бабонь, Нам туда стойте. я не знаю. Я еще там. Черт. Нас ничто не остановит. Нас ничто не остановит. Держись! Я не знаю, я не видел. Не лезь к нам! Бля, это Red Dead Redemption. Держись, будем прорываться! В какой стороне доки? Мамочка. И дальше. Ну все. Только Собчак убежала. Вон туда. К докам. Все. Надо Лодок выбираться. нет, лол. Эбби, сюда. Давай. Они должны разберись с ними! Вырубим их! Это опасно! Это Эбби! Она здесь! Снимите пацана с лука! Осторожно. А, блядь! Лев, сука, ты чё? Пиздюк. Не прикрыл. Ну все, включается режим Джона Уика. Бак, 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 бак. Бак, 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 бак. Бак, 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 бак. О! А вот так появились. Бак, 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 бак. Бак, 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 бак. Бак, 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 бак. Бак, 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 бак. Бак, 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 бак. А, пошли, что тварь, на! Что ты сказала? Кто двуличная? Скорее, Эбби. Ты, наверное, хотел сказать, Эбби красивая. Да, я красивая. Блин. Доки прямо за этим. А, кстати, тут
саундтрек говно. Я типа даже не шучу. Блин, а как этого просто вот так вот убрать, наверное, надо, да? Знаете почему? Потому что там какой-то мудак на композиторе, который вот написал эти эмбиенты к этой игре, настолько, сука, охуел, блядь, что он просто демонетизирует и блокирует любой пердеж свой в этой игре находящийся. Ну, то есть вообще невозможно. У меня так вот, например, вводы блокированы к этой игре. Ну, типа, невозможно показать. Ну, можно, только спустя, типа, долгое время. Если я там... удалю треки с видосов этих самых. Обработка видео и там прочее, оно очень долго идет. Очень долго. То есть маленький, типа, там, 2 минут... точнее... 30-секундный фрагмент там удаляется, знаете, как долго? Сутки. На 9-часовом видео или на 10-часовом видео. И это печально. Здесь не пройти! Лев! Сюда! Понял. Надо выбираться срочно! Но я не циркач. Опоры не выдержат! Лев, ты просто беги за мной, и все будет в порядке. Ползи, дерьмо! Я цела! Давай! Ух ты! Блин, мой лут! Ты нас опозорила! Стоп тебя! Ах ты гандон! Ох ты дерьмо! Ай, вот так вот. Блин. Жесть ты, конечно. Красивый стал. Да лев, блядь! Прикрыватор говна. В голову стреляет этому чудищу, сука! Лев, блядь! Ну давай высокому вонди, что ли! Давай! О-о-о, чем-нибудь ему пасть порву! Пасть порву! Во-во-во-во! Блин! Я вот шутил по поводу Эбби, что она кушала младенцев, но нет, блядь, вот этот чел кушал младенцев. 100%.
Сколько в нем хп было, просто обалдеть. Бегит, бегит. Блин, там просто весь мой мега-лут остался. Только почем зря качался. Эти уроды справились? Вы видели? Серафиты победили. Но какой ценой? Все сгорело. Возьми. А. И тут она сейчас повстречает Элли, да? Лев. Давай спрячемся от дождя. Да. Привет, Зеракин, здорово. Чё, как? Нормально. Как так? Блин. Это... Да. Как его там звали? Лесси? Элси? Нет, ходи. Просто Naughty Dog Осторожно. и Дракман, они заключили контракт с протеиновой компанией, ну, которая занимается производством питания для бодибилдеров. И вот, короче, ну, это ходячая реклама, понимаете. Она кушает там определенные, типа, хавчики интересные. О, да. Вода. Нет!
Или это кам? Эбби, Вот так она выблевала сперму. А, боже мой, что со мной не так просто? Ой, ай. Эта игра меня портит, я вам говорю. Реально, Элли просто ставил странную карту рядом с трупами. Она... Ей нормально вообще? Чего? Ой, я не понимаю. Что за хуй? Блин, Дракман. Да, да, да. Просто вау. Как удобно. когда найдем его. Простим его, наверное. Давай Сперва простим. надо как-то туда попасть. Давай найдем его и простим. Свет горит. Лев, ты еще тут? Да. Ищем дальше. Так, давай на лестницу. Готов? Что-то понять могла. Да там супер понятно. Там даже ребенок разберется в этой сраной карте. Там тупо написано Pinnacle театр, и оттуда просто фломастером вот так вот типа проведен весь маршрут, куда она ходила убивать всех друзей Эбби. У меня есть эта карта типа в инвентаре, я бы показал, вы бы охерели. Не, реально. Сделайте клип, посмотрите на эту карту, вы ёбнетесь, какая она тупая. Ну, карта. Значит так. Сиди тихо. Он нас выслеживал. Снимки Ли. Ну, все мертвы, да. Только Эбби осталась. Боже. Операторша, такая операторша. Вас плохо слышно. Повторите, пожалуйста. Когда убьют, тогда и зовите подкрепление. Будь рядом. Все, давайте, пока. Конец связи. Три Джесси. Как будто я золото не отличу. А что ты на это скажешь, балбес? Ей понравится. Руки вверх. Отойди оттуда. Я сказала, отойди!
ты совершаешь Не ошибку. оборачивайся. Лев, следи за ним. Лечь на землю. В глаза мне боишься посмотреть? Сборище мразей. Встать! Виктор Цой умер. Руки, или я и этого пристрелю. Нет, Жестко. Элли! Беги отсюда! Вставай! Живо! Твою мать, не вздумай! Заткнись нахрен! Ладно. Нет! Нет! Брось оружие. Бросай оружие! Нет, нет! Я знаю, почему вы убили Джоэла. Он просто спасал меня. Это из-за меня нет лекарства. Вам нужна только я. Отпусти его. Мои друзья мертвы. Мы сохранили вам жизнь. А вы что сделали? Блять. О, пизда. Томми умер. Будь здесь. Не дай ей покинуть здание. Бля. Реально, я сейчас буду охотиться за Элли? А можно я просто умру Куда ты бежишь? от Элли? Ебать, это вообще классно было бы сейчас умереть от Элли. Ах ты, сука! Вау! Это хорошая концовка? Балдеж. О, кайф. Да, грустно, конечно. Сдохни! Когда льва убьют. Ты не спойлери, заебал. Лев, парень, нормально. Ты тут сдохнешь! Блин, а это еще лучше. Не иронично жду. А что такого, блин, Лев нормальный парень. Попалась! Блин, я попалась. Выходи! Попалась! Блин, Элли такая меткая. Крутая прям. Не, мне кажется, ну, типа, Лев не должен умереть. Так как он просто, ну... Дракман таких же, наоборот, любит. Лысых азиатов. Причем неопределенной ориентации. Тебе хана! Не, ну что за херня? Мы убили того навесился у шрамов. Тут нам в рукопашке насовывают хрупкая девочка. Ну это Элли прям.
Элли, Элли. Супер мощная Элли. Вот ты где! Че, притворяешься, что не видишь меня, типа? Тебе конец! Ё-моё, вот эта синхронизация. Оу, дробаш! И что, она будет вытаскивать каждый ствол новый? Ах ты тварь! Что? Ага, попалась! Оу. Блин, это круто. Вот тут прям, ну, приятно проигрывать, я вам так скажу. Мне больше всего прикалывает, что когда тут вступают в рукопашку гораздо более сильным противником, то первым делом отталкивает, что драка с Бугаем за Элли в середине игры он схватил ее и оттолкнул, да, чтоб хоть, да. Да. Провернула бы вот эту херню свою, типа, классическую. Своим бицепсом взяла бы и задушила, типа. Четко. Наверное, есть. Но мне кажется, тут вот такая тема должна произойти. Я беру бутылку Вот ты где! и промахиваюсь, да. Я все слышу! Мы знаем. На то и расчет. Все, попалась! Вот это был переход, видели? Мы вообще в другой локации оказались. Да или выколи ей глаза, типа. Ты чё, прикалываешься? Блин. О, хорошо.
Нос разбила. Блять, типа теперь она на скрытничах. А я на амбалычах. Я какой чмели. Издеваетесь? Давай. С бутылкой. Она мины расставляет. Ё-моё. Жесть. Хрен ли она делает? Хрен ли она делает. Да. Или насрать на мои локомотивные удары. Ебать, это что за магия была? Вы видели нахуй? Моя бутылка просто в воздухе. Ебать! О, ну все. Нихуя динозавр, давай! Блядь! Пиздец динозавру. Стой! Нос этот сломан навсегда. Вообще ни при чем. Она беременна. Хорошо. Эбби, Лев против. Лев против, ребята.
Чтоб я больше вас не видела. Она типа реально простила их. Пошли. Ну, типа простила. Пощадила скорее. Ой. Что? Зарядник-то. Не? Да. Элли. Карапуз. Погодите, типа до хера лет прошло? Или... Ну, не лет, Иди но... сюда. Ты чего? Элли, этот ребенок не от тебя. Тише, тише. Ладно, ладно. Не плачь. Прикольный малыш. Симпатичный. Джейсон радуется. Это кто у нас такой красивый? Да, прикольно. Ха-ха, не- Ну, маминого носа точно нету, я вам скажу так. Да. Не, ну балдежно живете, ребята. Они Нормально. тебе нравятся, малыш? Прически у них безумные. Мама номер 1 и мама номер 2. Дина! Я на кухне. Мне интересно, у нее нос стал короче. После тех ударов об пол. Поздоровайся с тетей Тальей. Что за... тетя Талья. Что за тетя Талия, интересно? Талия. Блин, прикольно. Не, классно живут, классно живут. Хорошо. О, письмо. Так. Дорогая Дина, спасибо за письмо и фотографию. Джей Джей уже такой большой. Он улыбается в точности как Джесси. Если он и в остальном похож на своего папашу, ну удачи. Но он не попадет под пули, я надеюсь. Мне не терпится снова увидеть вас. У меня опять проблемы со спиной, но я уже выздоравливаю. Доктор говорит, что мне надо отдохнуть еще несколько недель. Так что выберусь, как только смогу. Спасибо за добрые слова. Не знаю, можно ли об этом говорить, но Джесси тебя ни в чем не винит, как и мы все. Мы тебя любим. Ты часть нашей семьи. Береги себя, если передумаешь. Для тебя Элли и Джей Джей в Джексоне всегда найдется место. С любовью, Робин. Блин, почему Бэтмен не написал? Здорово, проказники. Да, Привет. здорово. Спасибо, что вы Написал Робин. Мне что, С тебя за это интересно начинается читать его музыка. сообщения? Поставим музычку. Был бы Бэтмен, другое дело. Любишь буги-вуги? Буги-буги. Ну, давай. О, зашибись! Обожаю эту песню. Твоя мама не слишком разборчива. А Талия Конечно, это ее я мать? же выбрала тебя. Только поцелуем нашего динозавра. Давай Ну и тереться об ее что, жопу. хочешь потанцевать? А ты умеешь? Не, нос короче не стал. О, смотри, как мама может. Ух ты. Фу нахуй. Пиздец какой-то. На меня подействовала. Чудная ты. Я
Я в курсе. Ладно. Ладно, Всё, ладно, ты ладно, меня ладно. отвлекаешь. Я знаю. Охлади свое трахание, Элли, пиздец. Расслабься. Ну. Ладно. Я в ахуе. Ой. А то я ваш младенец забыла начнет пароль. целовать женщин. Да, Вам же это не понравится, наверное. Не дай бог засунуть свой пенис в какую-нибудь ваджайну. Мы же этого не хотим, правильно? Так, а тут что есть? Дыры Марса. Да. Что? Не смешно? Да, и непонятно. Подышим свежим воздухом. Ох, красиво. Пиздец нереалистично. В том плане, что не то, что это место нереалистично, а то, что они просто взяли, уехали в Соло, живут вдали от Джексона. Ну, типа, как это вообще? Их кардицепсовая тусня не беспокоит там ничего. Или, может быть, мародеры какие-то ублюдские. Ну, блин, вот такой вот домик, такой открытой местности, ну, типа, это же просто балдеж для бандитов и мародеров. Они такие увидят и такие, ебать, это мне. И все. Приедут, застрелят, отберут. Тут тупо все есть просто. Опять же, типа, все есть. Куры, огороды, барашки там. Все на месте. А что мы делать должны? Да, может быть, они умерли. Типа, на самом деле, Эбби такая. Нет, знаете что, я передумал. И заходит обратно и стреляет На просто. тракторе 100 пудов. А что там? А Лев против. А Лев был против. Да. А, Привет, Оли. Как ты тут очутился? вот это физика игрушки. Так, ну-ка. Вот, садись. Красиво, да? Эй, знаешь что? Я тебя научу играть на гитаре. Когда ручки вырастут. И когда ты перестанешь какать в штаны. Не переживай. Мы все так делали. Я тебе такого могу рассказать. Как будешь постарше. Намного старше. Да, можешь сейчас рассказать. Даже не знаю, с чего начать. Он вообще не вспомнит. Наверное. Не вспомнит. Че, я сомневаюсь. Ладно, картофан. Пойдем проведаем маму. Картофан. Он что, белорус? Не, ладно, он не белорус. Ну, он реально как картошка. И нос такой. Картошечный. Я пошла развешивать белье. Ух, спина. Одна справишься? Ага. Да-да.
Может, куртку ему принести? Нет, ни к чему. Кому ему? А тут еще кто-то есть? А, Томми живой, что ли? Опять? Давай, давай. Можешь сказать стоп. Или не можешь? Ладно, стоп. Я серьезно. Да. Погладить. Сейчас. Вот, давай. Не-не-не, нежно, нежно, нежно. Вот так. Правильно. Ага. Элли, Что? давай я его заберу. Загонишь овец в хлев? Да, мы с ним вместе сходим. Да? Ага. А ты пока отдохни. Ладно, держи. Давай. Поудобней. Не задерживайтесь, его еще надо искупать. Да я дипломированный пастух. Собаки нет, Значит поэтому... так, овцы, ужин ждет вас в хлеву. Так что идите. Снежок, все в хлев. Ромашка, Заходи. Вот это Ого, сколько сисяндра. овец. Или это яйца? Как думаешь, сколько их здесь? Посчитаем? 1, 2. Ну и хватит, а то я усну. Ну, одна зашла в хлеб. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Юджин. 12 лет. Эй, заходим, заходим. Или это яйца? Тот. Двигай телом. Двигай телом. У Двигай нас телом. явно овец больше, чем нужно. Да нормально. чё. Слушай, давай парочку слопаем. Вкусно же. Вот ровно столько Послушай, же овец, сколько было на вот стадионе самый у тихий этих зверь на псов. ферме. Цыпленок. Подрастешь, поймешь, что такие шутки на вес золота. Ладно, ребята, увидимся завтра. Эй, ты как вылез? Пойдем, озорник. Блять. Вот я... Иди, малыш. Есть не хочешь? Да. Посттравматический синдром. Нет, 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 нет. Джоэл! Господи! Нет, нет! Эй, Элли, дыши. Посмотри, ты дома. Дома. Дыши, дыши. Не могу, не могу. Я возьму его, ладно? Давай. Осторожно. Иди сюда. Прости. Я не знаю, что... Я просто их... О, боже. Блин, я смотрю на Элли, она могла бы быть красивой девушкой, но у нее, я не знаю, как будто бы лесбиянство уродует тело, что ли, это хз. Готов. И Сразу я не понимаю. остановились. Вот динозавр, она как будто бы, она бисексуалка. Начнем с этого.
И смотрите, нормально выглядит, прикольно. Вполне себе. Но Элли, хз, у нее как будто руки длинные-длинные стали. Худущие просто. Формы какие-то у нее неопределенные. Ну что, Ну да, там ничего особо понимать не надо. Человек возмущен поведением травмированного человека. Я травмированный человек. Привет, токарь. После этой игры я тоже. Блин, я прям как в фильме «Гладиатор». Типа, помните этот момент? Когда он вернулся к себе домой, а там, типа, все повешенные, вся его семья убита. Ну да. Такое себе. привет. Ты где была? Охотилась. Получилось как-то долго. Кто приехал? Ну, ты заходи. Ай, Томми жив. ай. А у тебя медвежья Обалдеть. Привет, Томми. Как он выжил? хватка. А вот и ты. А, Давай, я возьму его. Иди сюда. Вот. Полетели. подожди, типа Эбби выстрелил так, что он... Здравствуй. Привет. Рада видеть. И я тебя. Такой Просто тяжеленький. пока- Касательный. Да уж, сплошной комок мускулов. Как город? Мария? Нормально. Мы решили на время расстаться. Жестко. Сочувствую. Ничего. Мы поговорили об этом. Мы оба этого хотим. Итак, присядь. Кое-что покажу. Я тут пару месяцев. Не знаю, сколько Наводил лет. справки. Ну, скорее всего, 20-21. Один парень услышал мой рассказ. И тогда он вспомнил, что встретил женщину по пути через Калифорнию. Говорит, сложена как бык. И при ней мальчишка со шрамами на лице. Сказал, они жили в этой области, на берегу в лодке. Вот здесь. Это точно она. Так. Хватит с нас этого. Ну, Томми конкретно... Ну, понятно, почему он расстался со своей женой. Чисто на этой теме повернулся. Ну, я не смогу. Знаю. Ну, понятно. Ну, видишь, как-то она ему прострелила Легко, так, наверное. что... Забыть про нее. Вот как-то это... Когда вы живете тут припеваючи, Эй, она заплатит. Томми, Так ты сказала, когда мы вернулись в Джексон. Томми. Мне вас жалко. Нет, Подержишь его? как Сол Гудман прям. Мне вас жалко. Так. Все. Держу. Эй, что это было? Ничего. Томми, чтоб тебя. Ты знаешь, что мы Не пережили. начинай. Она дала Про выстрел... слово. Ну, я... Да, я понял. Я знаю, Дина.
А зачем читать это вслух про выстрел Цоя? Почему так важно? Весь внимание. Чтобы больше ты в моем доме об этом не заикался. Ты меня понял? Идем второй раз сражаться с Терминатором. Первый раз она нас простила и не убила, второй раз тоже простит. Она нас, по сути, пощадила 2 раза подряд, как бы. Причем, пиздец, не, подумайте над этим. Эбби нас как бы не убивает в первый раз, когда убивает Джоэла, потом не убивает нас второй раз, когда мы просто захуярили всех ее друзей, по сути. Ну, вся наша компания это сделала. Когда был, ну, когда Лев был против, ну, вот. Блин, у вас эпидемия. Хотя тому и тому в голову выстрелили. Ну, тут же показано, типа, ранение этого Томми, как это выглядит. Хотя могли бы это ранение показать еще жестче, мне кажется. Пришли родители Джесси. Сперва было неплохо, они хорошие, но потом они начали говорить нас вернуться Джексон. Я не выдержала и сбежала в лес. И сидела там до поздней ночи. Дина была со мной, и, по-моему, она рехнулась, но она взяла меня за руку и отвела спать. Я чувствую себя виноватой. Опять это... Я охотилась на кабана. И загнала его на старую заправку, он истекал кровью и визжал, совсем как тогда. Я не смогла избавиться от образов и бросила его подыхать. Кожа горит. Когда же это утихнет? Наверное, уже пора. Придушить зов, желание, потушить желание. При виде твоих глаз, твоей улыбки, маска становится тяжелее, сползает с лица. Шаг вперед и 2 шага назад, а на шее петля с каждым шагом. Все туже, все труднее дышать. Как перерезать стропу верев? Тропу. Я жду рассвета, но света больше не будет. Я его потеряла, а может быть я уже слепла. Может пора все забыть? Опять это. Образы исчезли довольно быстро, но кожа болела все утро. Я так и не смогла опять уснуть. Дина была со мной, когда же это кончится. Не понимая, как Дина так легко говорит о Джесси, она рассказывала о нем Джей-Джею, она думает, что и мне стоит рассказать о Джоэле. Выговорится. Она так говорит, будто воспоминания — это испорченная еда, я слышать не желаю. Будет только больно. К тому же, если я начну, я не смогу остановиться. Сегодня катал Джей-Джей, он смеялся всю дорогу, я почти не вспоминал Сиэтл. Было здорово. Да. Угу. Да. Вы там грибной чай не пили, бля? Давай ночью играть на гитаре. Давай разбудим всех родных. Бля, Дракман такой долбоёб просто. I woke up in the morning about 9:30. The hacks and the bugs standing in line. Jensen Gamblers standing around, picking little city to bury.
Балдеж. Вспоминаем молодость. Азиатский Джесси Пинкман. Какой-то цирк. Не говори. Твой старик мне сегодня устроил. На тему. Патрулировать меня учил. Так делай, так не делай. Он сама забота, когда дело касается тебя. Да. Она любит покрасоваться. Ничего, через 2 недели опять сойдетесь. Да, конечно. Она что-то говорила? Даже через неделю. Элли, привет. Долго ж ты шла. Ну, пришла же. Дина, Джесси, пойдем. вы только недолго, нам рано вставать. Есть, сэр. Злая ты. Да ладно, не начинай хоть ты. У меня к тебе очень серьезный вопрос. От меня плохо пахнет? Как от навозной кучи. О, ясно. О, А вот так фу. тебе нравится. Посмотри, на тебя все парни пялятся. А может быть, на тебя? Нет. Может, они ревнуют? Я же девчонка, не конкурент. О, Элли, ты для них главная угроза. Перегибайте, типа. Соблюдайте приличие. Да, правильно. Хорош. Извини. Извини. Не забывайте, здесь дети. А ты как будто пример для подражания. Ты за языком-то последи, поняла, лесбуха? Хо-хо-хо. Что ты сейчас сказал? Элли, нет. Шел бы ты отсюда. Руки убери! Эй! Хватит. Пойдем-ка прогуляемся. А с ними что? Сами разберутся. Тебе надо проветриться. Ты в порядке? Что ты лезешь? Он не должен был. А ты должен? Не нужна мне твоя помощь, Джоэл. Ладно. Эх. А, лол, она собралась и ушла. У динозавра четкий слух. Я за молоком, скажи. Я за молоком. Давно он так крепко не спал, да? Утомился. Да. Ну или за хлебом. Ладно. Пойдем спать. Поговорим утром, да?
Я должна идти. Пацаны зовут. Ты, Томми, не должна. Я не сплю. Я не ем. Я не ты, Дина. Что? Ты думаешь, мне легко? Это все ради него и ради тебя. Люблю тебя. Так докажи. Останься. Прости меня. Так что, значит, мне просто сидеть тут и ждать тебя? Бог знает, сколько гадать, убили тебя или еще нет. Никто меня не убьет. Да, так же думал Джесси. И Джоэл. Эй, постой. Эй, не надо. Мы же семья. А ведь это должно быть важнее всего. Да. По сути, Элли надо было просто выговориться по поводу Джоэла, реально. Я Типа, больше не стану повторять. Дело твое. но она решила вот просто вот так. Блин, капец, как же тебе жопа горит, Маузер, просто ебать копать, просто пиздец. Нифига себе, Майами, что ли? Не, Дина хорошая. Я не понимаю, что ты так горишь с них вообще. Мне тут все максимально ясно. Я, видимо, единственный, кто тут читает между строк. Не, шучу, не единственный. Я уверен, есть люди, которые 24-25 по Констанс. понимают, что к чему. 24-25 по Констанс. Ну вот, Констанс, теперь надо лишь... Мы здесь на той неделе были. И ради этого ты пожертвовала пистолетом. Это след? Да не верю я, что он видел здесь цикад. Да ладно. Все будет хорошо. Ну, не знаю. Пойдем. Дробаш. Двадцать 24-10. Он будет на этой стороне. Там все четные. 24-09. Ну все по-старому. 24-25 это туда? Да. Практически. Так, 24. Если цикады еще остались, То? то чем они заняты? Не знаю. Цель была одна — восстановить общество. В этом деле можно пойти разными путями. Тут кто-то ходит. Опачки. Блин.
Нормально. Щелкун. М. Интересно, Щелкун один? Если один, то можно и придушить. Да блин, лев. Требуется заточка. Нормальный такой ствол, кстати. Теперь все тихо. Хорошо. Говорил, тут кто-то ходит. Говорю. Будь начеку. Ладно, пойдем искать тот дом. 24-25. Именно. 24-25. Запомнил. Что это за знак? Странное граффити. Про кого это? Про цикад? Нет. Я такого раньше не видела. Это явно какая-то не очень дружелюбная группировка. Какая мирная группировка станет рисовать череп со змеей? Не сюда. Это 24-26. Глазастый ты. — 24-29. Перебор. Перебор? Посмотрим. Сойдет. Зашли нормально. Дом выглядит заброшенным. Ищем дальше. Но не ограбленным. Вполне себе. Как будто бы все есть. Блин, алкоголя не хватает и этих самых. Они изобразили на стенах внешний мир, но растения так не выглядят. Нынешнему жрецу Констанс-авеню 24-25, Санта-Барбара. Ну, мы в Санта-Барбаре. Блин, мне самому очень любопытно. Цикады есть, нет? Капец, любопытно. Ничего знакомого не вижу. Вы прикиньте, они просто все вот это вот сами рисовали. Заперто. Всю вот эту вот графику. Может, есть другой вход? Это что, оптимизм? Это желание помочь. Ты и так помогаешь. Котлер или Колин, что там? Халдер и Колин. Санта-Барбара. Тан-тан-тан-тан, тру-тру-тру. Тан-тан-тан-тан-тан. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Вообще ничего. Блин, я помню. Не может быть.
Но это никак не уменьшает их Лев, тут работу. ничего нет. Да, бюджет, да, много народу, Ты но, что-то блин, нашел? прикольно они прям нарисовали. Ты просто вспомни другие АА-проекты, так сказать. Вот у них там все печально, очень сильно печально. Могут такую хрень сделать, просто безумную. Копировать, вставить там, но приветствуется, лишь бы сэкономить. А? Я папа пил. Я папа пишет. А, следы. Папа. А? Куда папа пишет. Пистолет-то. Антон, мы уже далеко Царапины. продвинулись. Не, наоборот, Отойди. мама. Да. Жесть там. Химень. Есть кто? Так. Сюда давно никто не заходил. К сожалению, вынуждена согласиться. Так-то вообще нормальная казарма. А? Нет. На голову. Антон, колонка плохо работает. Сам провод не работает. Надо бы купить новый провод. Они тут долго пробыли. Это же душ, верно? Угу. Тут кухня, душевая. Так, Солнечные панели. О, солнечные панели. Ну да, кстати, могут быть и ловушки. Слышит нас кто-нибудь? Говорит. Папа, кто это? Где тут Это казарма? Лев. А? Лев. чего? Лев его зовут. Набор цифр и букв. Да, имечко. К черту. Говорит Эбби из Санта-Барбары. Вы меня слышите? Прием. Кто-нибудь слышит? Что это? Это частоты. На этой частоте кто-нибудь есть? Говорит Эбби из Санта-Барбары. Кто-нибудь слышит? Это другие штабы цикад? Не знаю. Ну, скорее всего, другие штабы. Слышите меня? Прием. Биг Сюр. На этой частоте кто-нибудь есть? Говорит Эбби из Санта-Барбары. Но она ищет других Прием. цикад. Прием. Но они, по сути, единственные адекватные люди. Цикады, типа. Она сама из цикад. На этой частоте кто-нибудь есть? Говорит Эбби из Санта-Барбары. Кто-нибудь слышит? Если вы слышите, пожалуйста, ответьте. Папа. М. А что папа не Привет, пишет? Эбби. Слышим О, тебя чётко. нифига. Где в Санта-Барбаре ты находишься? 24-25 по Констанс. Мы набрели на этот штаб, но здесь никого. Мы ищем цикад. Я сама цикада.
Где ты служила? Аванпост в Солт-Лейк-Сити. Кто им командовал? Доктор Джерри Андерсон. Мой отец. Вот значит как. Хм. Мы отозвали все силы с опорных пунктов обратно сюда, на базу. Сколько вас там? Около 200 Нифига, человек. 200 человек. И еще приходит. О, он был Круто. прав. Ожидайте еще 2. Как вас найти? Доберитесь до Каталины. В Авалоне идите к большому зданию с куполом. Мы вас найдем. Хорошо. Хорошо, мы будем там. Конец связи. Мы будем ждать. Удачи, Эбби из Санта-Барбары. Конец связи. Надежда появилась, Ну ты что, прикинь? пойдем к лодке? Нормально. Ну, ладно. Ты была права. Что-что? Почему ты просишь повторяться, Как когда он я знает, что этот ошибаюсь? мужик вроде тоже Потому что мне от вообще этого никак? легче. И потому что это так редко бывает. Да, конечно, велика вероятность, что их просто нахлобучат. Оу, мать твою. Ты чё? Вы кто такие? О, хорош. Но! Блин. Стоп! Стоп! Убьешь же так! Свяжем ее. Иди сюда. Дай-ка посмотрю. Ты готов? Стой, ты чё? Давай, содержится такие. Сука! Жить будешь. Свяжи мелкого. Не тронь его! Не прикасайся к нему! Ну-ну. Хороший лов, а? Да ё-моё. Да там вообще, типа, жесть. Маленького льва ударил просто 200-килограммовый американец. Я думаю, ну, там не то, что кританули, там, по-моему, кома просто. Куда ты пошла дальше? «24-25 по Констанс». Да, наверняка. Меня интересует тот момент, вот через какое время она сюда добралась вообще? Она явно прям, ну, долго путешествовала. Попасть отсюда на улицу. Череп льва, да скорее мозг льва. Мозг льва просто чисто. А, ну я тут не нужен. И просто вырубает. А? Где? Антон, мы тут вот пришли за этой Эбби. За этой вот большой девушкой. Ищем ее. Вот эта девчонка хочет убить ту девчонку. Потому что та девчонка убила его папу. Точнее, ее папу. Антон,
Ну да, она не называла свое имя. Эбби. Точнее, Элли. Эбби. Такой момент не проскакивал. Только ничего не спойлери, пожалуйста. Я прям чувствую, ты прям хочешь жестко спойлер скинуть. Поэтому я прям напрягаюсь с твоих сообщений. Дай обещание, что ты не будешь писать хуйню. Так. Как думаете, пиздешь или правда? Да нет, это нормально. То есть тут не проскакивал ни один момент, чтобы она просто называла свое имя. Ну, типа, Элли. Или просто кто-либо знал ее имя. Они просто знают, что это, типа, девочка, которая, типа, имеет иммунитет и все. А как ее звали, ну, никто не знает. По-моему, даже в тот моменте, в том флешбеке, когда батя принимал инфу о том, что прибыла девочка с иммунитетом и так далее, там, ну, Марлин и вообще не называла имен. Она просто говорила девочка, девочка, девочка. И Джоэл, и все. Что дальше? Месса Блаф. Я здесь, а Санта-Барбара... Санта-Барбара. значит, вон там. Блин, Санта-Барбара это прям, да. Капец, какой солнечный городок. А почему так все сухо в Санта-Барбаре? Ну, в том плане, что, ну, я не знаю. Это нормально? Без слуха играю, если что. Я не в курсе, где они. Особняк Сиси, надеюсь, увидим. Кого? Сиси? Маулер Бог, слушай, папу, будь хорошим мальчиком, учись хорошо. Да, я говорил, что подожду вас здесь. Спасибо за донат. Но это слишком опасно. Местные леса кишат гремучками. Гремучками. Я не хочу, чтобы меня опять заковали в цепи. Ищите меня там, где я рассказывал анекдот про шарик для пинг-понга. Скучаю по вашему смеху. Надеюсь, с вами все в порядке. Шутку про пинг-понг. Так, берем молоток. Молоток повеселее будет. Сиси капала. Сиси капала. Я подумал про Памела Андерсон. Ну, типа, Сиси Памела Андерсон. Так, нет. Вот они. Понял. Это очень много зомби. Много их, да? Баллардесы. Есть еще, да? Нет, да? Хорошо. Ну, Сити в Санта-Барбаре в коме лежал полсериала, потом еще лежал и делал вид, что ничего не слышит. Прикольно, слушай. Блин, я бы хотел быть актрисой, которая играет Сиси. Блин, вся карьера ее в том, что она в коме. А потом то, что она притворяется, что в коме. Вот это вот вообще, да, это мощно, слушай.
Так, что там у нас? Больше мин-ловушек. Поддержка дыхания. Ускоренное скрытное убийство. Скорость 100%. Больше разрывных стрел. А, ну, кстати, у меня же лук есть. Совсем забыл об этом. О. Да, мне туда. Хорошо. Внизу или наверху? На Валаре? Там, да? Понял. Мы все еще собираем эти карточки. Понял. Этот готов. Еще есть, да? Нету? А давай проверим. Бар? Нету? А там просто ваза такая здоровая. Ну, типа красиво. О, палку давай возьмем. Слушай, прикольно особняк. Это вот так. Торт кушает. Это ты на следующей неделе. Ты также будешь кушать торт, да? Нет, да. У сына завтра день рождения. Хорошо. Будем праздновать на следующей неделе. А? Хорошо. Там очень много зомби. Только это. Ага. Там потом есть старый зомби. Старый, да? Нормально. Вот это мы справились на 5 плюс. Если они тебя убили. Надо больше разрывных стрел. Надо выбираться. Надо выбирать. Да подожди. Успеем.
М. Так, 60. Перезарядка, устойчивость. Хм. Погоди, а для чего эта тема? Не, я как понимаю, что это для устойчивости, но как она его держит? Непонятно. Я посмотрел погоду в Санта-Барбаре, там круглым днем 20, ночью 10, и нет сильной влажности, просто мажорский климат. Здесь явно был не дурак, что там поселился. Где я? Где-то здесь должна быть Да. улица. Говорит, Санта-Барбара это реально райский уголочек. Вау. Ладно. Санта-Барбара ниже. 24-25 по Констанс. Гремучники это значит типа какие-то бывшие военные, наверное, да? Папа, А? это голова машина. Антон, поставили свою машину здесь. Там где-то находится, непонятно где. Нет, кажется, многие выжили и стали бандитами. Солдаты эти. Она должна быть там. А что такое? Да, солдаты-бандиты стали. Не по туда? Не. Не по сюда. Где труп? Испарился, что ли? А? А? Не знаю, пропал. А, вот он. Странно. Упал. Укатился. Ёб твою мать. Только не суетись. Папа. Ну? А ты Наталья убил зомби. Антон, чтобы не мешались мне, и у них есть ресурсы. Да ладно. Ау! Да ё-моё. Давай. Нет, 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 нет! А, ну эта ситуация говна полная. Не, серьезно? Вот так вот умереть, да? Было бы вообще обалденно, да?
Охренеть. Эбби. Эбби. Я нашла тебя. Ты здесь. Да, Ещё живая. этого мужика можно спутать с Эбби. Она вся в А это крови. чисто лев рядом. Небось и месяца не протянет. Я надеюсь, на сегодня мы закончили. Да, сними эту хрень, надо перезарядить. Да. Серьезно? Зачем нам тащить ее вообще? Она же... О, господи. Нет, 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 я цел. Я цел. А? Что смеешься? Что, в штаны наложишь? Это я вот так зомби. Я вот так зомби, Это ну. у нас шутница. Вот я меня желал бы. Перестань, успокойся. Все равно не жилец. А ну-ка. Прошу, нет. Да, смешно же, да? Смейся. Ты взъелся. Давай, смейся. Ух, ни хрена! Вот это камбэк! Погоди, погоди, ищешь Эбби? Ты сказала Эбби, да? Мы недавно поймали ее. Ага, конечно. Накачанная. Скачанный. С косой руки, как как у у меня. меня. С ней был паренек со шрамами у рта. Да, она... Отпустишь меня? Скажу, где искать. Доберешься, пока укус тебя не убил. Говори. Она в клетке, у нас в лагере. Она в клетке у нас Где лагерь. это? Иди туда, до железнодорожных путей. По ним выйдешь к курорту. Пленники в высоком круглом здании. Клянусь. Окей, ладно. Пути к курорту. Высокое круглое здание. Пути к курорту. Круглое здание. А, окей, нормально. Это не так уж и плохо, да? Я назад не Мародер. вернусь. Это оружие! Он вооружен! Черт. Еще одна! Вампир! Ну, а чё время терять, да? Это собака няня. Да. Он пути. Это не собака, да. Это не собака, няня. Это большая собака, обученная. Вот. Да? На таких. Не маленький он, видишь? Мужик такой, собака такая. Это большая собака. Это он только ход. Это так кажется.
Блин, автомат с глушителем, это, конечно, имба. Кто-нибудь есть? Нет-то. Не слышно, да? Чуть-чуть слышно, да? Камера бар, да? М. Очень много лута. Ну, типа, багаж. Всякий. Это хочу один. Хочу Что это за тварь там? Обыскать абсолютно все. Следующий. Что за хрень? Еще остались? Нормально, ребят, нормально. Видали, как четко, быстро. Эти пути. 0 сожаления. 0 затраченного времени. Думай быстро, действуй решительным. Угу. По второму разу прошлись. Пойдем туда. Ладно. Пути к санаторию. Ага. Окей. Господи. Это
Угу. Вот оно, высокое Жоннору здание. туттарванна кыйжалар. Ордару гытылар быгылах. Ну, мучить людей собирается, видимо. Да. Как же туда попасть? Здрасте. Давай, давай, ты сможешь. Еще чуть-чуть, дружок. Да не трогай его. Он ничего не чувствует. Какого хрена? Засада, засада! Еще одна! За грузовиком! Ага. М? Антон для защиты. Да, не, вот я реально вижу теперь, что эту игру, ну, в один сезон засунуть невозможно было. Типа реально третий, четвертый сезон, ну, должен быть, если говорить о сериале. Это лужка? Да, где? Ну, это. А. Планк воды, наверное. Типа. Никого? Пробали. Ну тут сломано просто. Старая, сломанная. То никто не убирается. Нравится им жить в грязи. Этим вот людям. Так. Может, можно выбраться здесь. Чего? Чего я упустил? А, просто тут? Понял. Круглое здание. Вот оно. Да, круглое здание.
А кто это? Там зомби. Вот уматься. Что? Пошли они в жопу. Еще Твою мать. Привет, Смайл, здорово. Фак. Нас так всех положат! рассредоточиться, охранять вышку! Я ее засекла! Можно там! Ладно! Не понял. Я тебя прикончу! Нет, нет! Порядок. Привет, Смайл, да. Без ремастера еще норм выглядит. Ну да. Она довольно-таки крутая игрушка. Так. Время пошуметь дробовиком. Опа. Так, хорошо.
Тряпочки, тряпочки, тряпочки. Так, пошли. Так, я что-то могу смастерить. Мины. О, нормально. Жесть, ты долго это перезаряжала, типа. Тетя Дарси, а я Дарси. Дженни, высылай мясо, грейпфруты, картошку, которую мне удалось раздобыть. Мне удалось поймать много беглых, поэтому мне решили наградить. И еще у нас тут самый лучший урожай с тех пор, как мы пришли сюда. Проследи, чтобы лучшие кусочки достались маме. Когда мы виделись последний раз, она сильно похудела, Пэт. За что людей в этот раз Элли крошит? За то, что они стоят на ее пути. И этого достаточно. Элли убивать. Элли не имеет никаких сожалений. Ну, вот эти вот челики, они какие-то, ну, агрессивные, что ли. Они агрессоры. Да, я на них напал. Да, как бы, ну, я их убиваю, но они агрессоры. Я в этой ситуации лишь жертва обстоятельств. Я вижу, что они похищают людей и все такое. Я не могу стоять на стороне. Я благородная Элли. Я их всех остановлю. Да что за хрень такая? На нас напали! Давай, вперед! Король Артур. Нет! На нас напали! Еще одна! Здесь! Дым, берегись! Дымовуха! Можно поменять, пожалуйста? Блин! Ложись! Берегись! Беги, беги! Нет! Мать твою. Жестко. Томагавк. Блин, я таки не пострелял с дробовика.
Мгм. Да мертвые за нами не пойдут, ну, они, по крайней мере, не заражены. Ё-моё. Там мистер Скелет, честно. Да блять. Да сука. Ох уж эти сюжетные вот эти вот тупые моменты. Убей ее! Тварь! Я взял ключи! Да! Скорее открой! Стволы! Пошли, пошли, быстрее! Держи. Так, все, идем. Стойте! Где Эбби? Ее укусили! Назад! Не наставляй на меня оружие! Эй! Эбби пыталась сбежать. Она у колонн. У колонн? Иди к пляжу. Ты увидишь. Ага. Вряд ли она жива. Идем! Вспомнил, давно делал домовухи из удобрения вроде аммоичная селитра, его вроде растворял, потом газету пропитывал, сворачивал полотна и сушил домовуху. Прикольно шипел и генерировал очень много дыма. Прикольно. Где ты? Эбби, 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 ну где ты, Эбби, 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 ну где ты, Эбби, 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 ну где ты, Помогите. Черт. Надо к берегу. О, классно. Но Твою. Эбби! а вот оно что ли? Я косу вижу. Это Эбби? Пиздец. Что с ней случилось еще? Да убей ее, все, зарежь. Она на лоу хп просто. Добивай. А где все мышцы? Типа сколько времени прошло с тех пор? Да не так много, наверное. Вот это жесткая сушка. Эбби. Сейчас. Сейчас.
есть лодки. Оружие? Нет? И зачем их держали на столбах? Я выходил собак гулять. Ну, типа... Да они просто супер злодейские злодеи, и они любили издеваться над людьми. Да. Да, рейдер. Какая лодочка. Их два, кстати. Одна из них заминирована. Ну, на самом деле, реально сложно. Она умирает, как Райан Гослинг из Драйва. Я тебя не отпущу. С меня хватит. Нет. Я не буду драться. Эбби, подставляй другую щеку. Он ни при чем. Ты его в это втянула. Ладно. Ладно. Давай. В смысле, блядь? Неплохо. Ах ты, сука, драная. Ах ты, дерьмо. А! Fuck, fuck.
Да какого черта ты, сука, на столбе тут тусила типа 24 часа? Может и больше. Да чё как девчонки, давай нормально. Да блин, ну только не пальчик! На! Ну! Давай, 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 нормально, хорошо. Блять, а я прям понадеялся. О. Я ей вообще шанса не давал, видели? Просто как Мухаммед Али против бомжа. Забирай его. Блин, у нее теперь отгрызанный палец. Да, вот это пиздец как тупо. Она просто уплыла. Не, ну, блин, как бы, я не знаю. С одной стороны, знаете что? Я вот считаю, это ленивая хуйня пошла от... Да, они проделали большую работу, но в геймплейном плане, типа, со стороны ветки сюжета нам не дали играть. Вот смотрите, типа, если бы, играя за Эбби, нам бы давали, типа, по два выбора, типа, пощадить или, типа, там, убить, и там каждый раз Элли как-то удавалось бы убегать и выживать, типа, знаешь, то вот эта вот вся тема, она перевесила бы в сторону Элли, и, ну, как бы, Элли просто чисто убила бы ее тут, например. То есть, если, играя за Эбби, нам бы давали выборы по типу пощадить, там, как-то убить, вот это вот, то да, было бы интереснее. Если бы какие-то такие вот простые, типа, выборы из двух стульев нам давали бы, было бы прикольно. И потом в конце, например, Элли бы поступила бы так, если бы Эбби 2 раза пощадила, типа, Элли. Но если по-другому, типа, если она хотя бы один раз попыталась ее убить, то Элли тут бы со злости ее замочила бы. Было бы прикольно. Было бы прикольно. Я музыку, кстати, вырубил, потому что она... Ну, это об авторском праве. А меня это заебало. Ни один вот нормально не работает. Теперь я черепашка ниндзя. Она, кстати, живая вернулась. А дом пустой, да?
Динозавр. Я вернулся. Ну да, животных нет, все понятно. Да, и двух хватило бы. А, тут тупо переезд. А где Томми, кстати? Мистер Одноглазый Пират куда слился? Да просто слабый, глупый сюжетный поворот, когда Эбби в драке почти убивает Элли, и тут этот лев нет. И она такая, ну ладно, забыли. Ну, конечно, такой стереойный баба, такой адреналин был бы, что там лев бы на стенку улетел. Ну, типа, да, это было бы реалистично. А, ее комната осталась нетронутой. Чисто прогулялась и вернулась. Ну, смотрите, как бы... Типа, в чем прикол теперь? Возможно, Элли теперь, ну, сможет жить дальше. Ну, в том плане, что... у нее теперь не будет этих жестких флешбеков. Она как бы победила Эбби. Доказала себе, что могет. Да, не получается нам играть. А ведь она по-любому прям чувствует фантомные пальцы и все такое. Ну, по идее, да, кстати. Может, по другую руку. Привет. А, черт! О, я вдруг что понял. Она в сериале, возможно, убьет Эбби. Она, возможно, убьет Эбби. Знаете почему? Потому что, ну, вот этот момент. Ну, фиг знает. Ну, не, вообще, задумка вот эта вот вся, да, она, конечно, возможно, не будет работать, если Элли не убьет Эбби. Да. Но они очень интересно поставили хронологию в сериале, как она вот вообще есть. Вот это вот. Понимаете, к чему я веду? Вот этот вот момент, он вот в этом вот втором сезоне был показан довольно-таки рано. Она типа Эбби не встречала, ничего нет. Она вот об этом вспомнила, когда только Нору убивала, самую первую вот это вот. То есть она была давно уже, как бы, ну... Все карты как бы были раскрыты в плане в этом. Что пьешь? Кофе. То есть она поговорила с Джоэлом и по сути, типа, простила его и так далее. Ну, по крайней мере, хотела его простить. Она хотела работать над их отношениями.
А не как это было изначально, когда она узнала правду. Она же прям наотрез сказала, типа, иди нахер. А тут он как бы это... А где взял? У тех ребят на прошлой неделе. А, Стыдно признаться, во что он мне обошелся, но пить можно. Проскипал много. я бы разобралась с этим. Я знаю. И прекрати уже доставать Джесси насчет меня. Ладно. Дина. Она твоя девушка? Нет. Нет, она просто один поцелуй ничего не значит, не знаю. Зачем она так? Она тебе нравится? Как глупо. Слушай, я без понятия, чего она там хочет, но с тобой ей бы очень повезло. Какой же ты козел. Я не пытаюсь тебе... Я бы лучше умерла в больнице. И жизнь бы имела смысл. Ты меня этого лишил. Если бы я мог вернуться в тот момент, я бы поступил точно так же. Да. Я просто вряд ли смогу тебя за это простить. Но я попытаюсь. Спасибо. Да. Ладно. Увидимся. Да. Ну ты чё, не в курсе? Она там, в Сиэтле, лежала на операционном столе и собирались из ее мозга сделать вакцину, так сказать. Она бы не пережила эту операцию. И Джоэл сделал выбор. Джоэл убил всех.
и спас Элли. При этом лишил весь мир вакцины. Вот так, все. Усё. Усё. Нил Дракман. А почему она его хейтит, дура какая-то? Да чё хейтит? Она же, типа, ну, пытается простить его. Не, ну, сам посуди этот момент. У нее там гормоны и там прочее, она пиздюк, типа. Понимаешь? У нее иммунитет, она прям чувствовала себя супер-пупер особенно и так далее. Типа, сейчас, блин, из меня вакцину сварят. Вообще балдеж, меня запомнят в веках просто, типа. Ебать, я мир спасла. А Джоэл, ну, Джоэл это отец. Взял, спас свою новую дочь. Вот так вот. И все. Да она не винит Джоэла. Типа, что она просрала? Она ничего не просрала. На тот момент, по крайней мере. Понимаешь? Ты как-то через призму будущего винишь ее в злобе в прошлом. Типа, что за бред вообще? Она сейчас просто переваривает весь этот пиздец, который случился с ней вот на данный момент. Да. Тогда она, да, злилась и тому прочее. Но она давно его уже простила. И хотела с ним еще, ну, дальше как-то это. Ну, тут понимаешь, типа, как бы это. Тут, типа, ну, идет вот эта вот вся тема насчет, как бы это сказать. Она скорее винит себя в том, что не смогла тогда простить его, нормально с ним, типа, ну, как-то это затусить. И в плохих отношениях типа, пришлось, ну, точнее, ну, просто в плохих отношениях они, так сказать, расстались. Типа, не очень круто. Она себя в этом плане чувствует не очень окей. И от этого как бы и злоба была и так далее. Поэтому и месть, вот это вот все, и месть до конца. И потом даже, когда ее пощадили второй раз, и когда она жила с динозаврами ребенком, ну, типа, она до сих пор вспоминала Джоэли, потому что чувствовал себя безумно виноватой в случившемся. Но как только она увидела Эбби вот в этом состоянии, когда она уже была вот такой вот, ну, слабой, типа, никчемной, просящей пощады, типа, который не хотел драться, она, ну, снова обрела силу. Почувствовала, что там мстила. И вспомнил этот момент с Джоэлом, и типа... аналогия, видимо, тут такая, что, типа, если она была способна простить Джоэла, который, по сути, всех обрек на смерть от кардицепса в этом мире, то и эту пизду можно простить и отпустить. Типа, такая тема. Спасибо. То есть, ну тут буквально оно вот так вот. Ну, понимаете, да? Когда она, типа, собиралась нанести последний удар Эбби,
Просто образ Джоэла возник у нее в голове, и она такая, ну да, блядь, я же простила человека, который, типа, погубил весь наш мир, типа, ну, как бы, тут и можно эту пизду простить. В игре вроде говорилось, что шанс получить лекарство был не стопроцентный. Дрюкман сам подтвердил, что они сделали бы вакцину. 100% сделали бы. Ну, то есть, по сюжету, то есть, по-любому бы сделали, если бы Элли погибла. Но Дрюкман буквально так и сказал. Они бы сделали вакцину. Элли не может сейчас вернуться в больницу. Ну, Джоэл там всех убил, и тот единственный врач, вакцинолог, нейробиолог и так далее, ну, типа супер-мега редкий специалист, получил свинца в голову от Джоэла, и все. Ну, то есть в мире нет специалистов, которые сделают вакцину? Нет, нет. То есть в теории они, конечно, могут снова научиться этому. Мне так кажется. Ну, то есть они должны жестко обшарить библиотеки и тому прочее. На это дохуище времени ушло бы. Не, но он же из своих последних пояснений на фоне всего этого сериала и так далее, ну, сказал, он бы создал. Но если люди друг друга так выкашивают, тут даже вакцина не поможет. Но мне кажется, если бы пошла бы молва о том, что вакцина существует, возможно, многие люди охладили бы свое трахание. Типа, я так думаю. И не стали бы так друг друга выкашивать. Вот эти вот, например, гремущенки так и продолжали бы своей хуйней заниматься 100%, но многие, типа, люди, скорее всего, побежали бы в Сиэтл получать вакцину. Кто-то пытался бы заполучить вакцину, чтобы получить выгоду. Скорее всего, да. Но это уже другая история по факту. Но сама суть в том, что альтернативная история гласила бы так, что они создали бы вакцину. Типа 100%. У них бы получилось. Причем, ну, в плане сюжета это было бы мега тупо, если бы они не смогли бы. Ну, как бы жертва принесена, и вот, пожалуйста, плоды от принесенной жертвы. По-любому должны быть. И тут, скорее всего, тогда бы, если бы так случилось бы, представь себе альтернативную историю нашего мира, где Нил Дракман придумал другую сюжетную тему по типу Джоэл дал умереть Элли, они создали вакцину, и во второй части Джоэл идет убивать этого доктора нахуй. Или типа того. Его бы преследовали вот такие вот посттравматические синдромы и так далее. И он пошел бы там, не знаю, убивать доктора. А потом в конце бы он не убил бы доктора и застрелился бы сам, потому что он потерял 2 дочерей и никого не способен защитить, и он лишь способен все разрушать и всякое такое, знаете. Как-то так получилось бы, мне кажется. Ну, типа, да. Да, в целом, любопытная игра. Хорошая. Правда, крутая. Очень крутая. Сюжетно
а, максимально мощно проебана хронология. Я это уже давно твержу. И ну, в этом максимально утвержден. Именно хронология всех событий, как она должна была бы быть. Понимаете? Если бы нам сначала дали бы поиграть за Эбби, прям с самого начала, типа. С самого начала. Тогда да. Было бы интереснее. То есть, если бы нам прям с самого начала, именно с момента, когда Джоэл всех просто переебашивает и уезжает, вот именно в тот момент мы бы зашли девчонкой в операционную, и вот это вот все, тогда, да, другой момент был бы, это было бы уже интереснее. И потом, типа, все иначе бы воспринималось. И дальше, если бы нам давали какие-либо выборы, хотя бы один раз за всю игру, хотя бы вот в конце, вот просто один выбор в конце. Ёбнуть или не ёбнуть. Вот в чем вопрос. Тогда да. Игра бы прям интересно, прям заиграла бы вот в сюжетный план. Столько философских разговоров бы крутилось вокруг этого. Типа, то есть, многие люди вот спорили с другими, которые сделали те или иные выборы, и, ну, они бы прям вообще пиздец. Были бы сторонники того, что надо Эбби простить, и были бы сторонники того, что Эбби мразь. 100%. Они так, как сейчас. Типа, все люди против Эбби. Все люди против Эбби. Вот в этом плане Дракман проебался. Он не создал вот это вот, а мог создать, чтобы игроки разделились на два мнения. И это было бы заебись. Но он, к сожалению, в этом плане так. Ну да, это сильно притянуто за уши. Ну, сама штука в чем? Третья часть реально возможна. Действительно есть цикады на основной своей базе какой-то, где-то, куда Эбби направлялась изначально. И, возможно, в третьей части было бы что-то типа создания вакцины, и Элли, наверное, пожертвует собой. Сколько бы доз вакцины они смогли бы сделать, если она делается таким образом, чтобы носитель иммунитета умирает? То есть у носителя забирается весь материал. Вот если вакцину можно размножать, то достаточно было бы взять щепок из мозга или откуда они там брали, не бывая носителя. А так получается число доз ограничено. Ну, не знаю, мне кажется, тут типа идея была такая, что они убивают Эбби, получают из ее мозга все, что нужно, и они такие типа, ага, вот как это делается. И типа, да, размножили бы, скорее всего. Ну, то есть, как я это представляю? Как я это себе представляю? Вот как, смотри. То есть ты из одной вакцины колешь эту хуйню многим другим людям, у них появляются иммунитеты, и один из них снова дает себя в жертву, ты из него делаешь еще вакцины, то есть еще дохуя людей делаешь с иммунитетом, берешь одного из этих вот людей, опять создаешь из него вакцину и так далее, типа. Может быть так. То есть, ну ты понял идею, да? Да. Здесь, наверное, играет какая-то музыка и там прочее. Ну, из авторских прав я вырубил. На самом деле так даже прикольнее. Типа, просто тишина. Так, так намного круче.
В 19-м году выходила, что ли? А, или чё? Да не. Last of Us 2 в 16-м году выходила, в 19-м. Да. Ну, что скажете? От 1 до 10. Насколько хороша игра? Как оценить? Как оценить? А, в 20-м году, что ли, выходила? Да ладно. М. — 19 июня 2020 года, дата выхода игры Last of Us. Одни из нас для PlayStation 4 релиз версии на Windows 25. 6 из 10. Сюжет перебивает качество самой игры. Справедливо. Выживайте в серии боев, сгенерированном случайным образом в стиле жанра роуглайк. Нихуя. Выбор персонаж. Что? Погодите. Я могу играть за эту мышь? Из этих других бомжей? Серьезно? Тут даже мистер Гей есть. Яра. Прикольно. А зомби режим есть? А, точно. Тема мести раскрыта. Когда месть несовершенна, это не месть, а прощение. Ну, как сказать, да, в целом. Тема мести, скажем так. Посмотрим. Вполне себе хорошо раскрывается. Штурм, зараженные. Интересно. Хорошо. Прикольно. Кто это у нас тут прячется? Хорошо. Прикольный режим.
Черт. Готово. Прикольно. Интересно, а можно замаскироваться под гриба? Ну, как ходячего не мазали с кишками ходячими. Блин, даже не представляю, как это вообще возможно. А! Типа долго, да? И точность. Ну, типа надеть респиратор, чтобы не вдохнуть споры, нацепить на себя этих лишайников. Ну, хз. Мне кажется, споры это одно, а другое, типа, контакт этого гриба с твоей кожей. Ну ладно, если ты берешь какую-то, может быть, импровизированную маску, которая изолирована между тобой и самим этим грибом, но один хер типа опасно. Я не знаю. Интересная рога. Лайки. Вот нам дали только что награду. Револьвер. Мина-ловушка. Обновите сет. Вот он. Этот самый... Рогалик момент. Прикольно. Это радует. Ну, типа, что... В игре есть такие моменты. Клевый жанр, да. Улучшенный коктейль. Но хорош, в принципе. Давайте я включу музыку, а то... Ну что ж, вот так вот, ребят, вот так вот. На меня вот такой вот человек подписался. Прикольный чувак. Так. Друзья, приветствую всех на канале Саша Троглодит. Продолжаем игрушку «Одни из нас два».
Так, мы остановились, там пожары. Все такое. Погнали. Возьми что-нибудь. Вон туда! К докам! Ну, погнали. Все, надо выбираться. Эбби, на- сюда! Куда? Давай. На поцелуй. Давай посмотрим. Совсем уже оборзели. Правильно, блин. Да. Вообще. Эй, Нравится. Чего? соблюдайте приличие. Вот правильно. Пускай соблюдают. Да. Туда я. Извини. Да. Тут народ Не вон. забывайте, здесь дети. А ты Вот. как будто Вот, пример для да. подражания. Ты за языком-то последи, поняла, лесбуха? Лесбуха. Что ты сейчас сказал? А что? Руки убери! Ой, Джоэл тут еще. Что такое? Ну, Джоэл заступился хоть за нее. Что ты лезешь? Ух ты, а ты А чего-то? ты должен? Чего такое? Не нужна мне твоя помощь, Джоэл. Ничего себе. Что-то она как агрессивная на него. Но. Что случилось-то? Ничего себе. Ой, обидела такого человека, а? Дура. Ненормально. Я говорю, что у ней голова уже там поехали, крыша поехала, все поехало у нее. Бля, Да. я боюсь за этого деда, и когда он увидит Он сейчас концовку. пойдет еще. Мне реально собираться. боязно нахуй. Что он? За этой. За Эбби пойдет. Вот. Дура. Что там говорить-то? Да. Я, конечно, говорю такие вещи всякие. Ну, Не пытаясь хватает ей ничего. усидеть на Чего? нейтральном стуле. Да. Давно он так крепко не спал, да? Утомился. Да. Понятно, да. Лайки дед. А вы подпишитесь на него. Чего? Пойдем спать. Да, пойдем спать. Чё- Поговорим утром, да? Куда ты Я собираться? должна идти. Чего ты должна? Ой. Вот, Саша Строглодит. Да, вот это да. Ничего, ты, Томми, не должна. Да. Я не сплю. Я не ем. Я не ты, Дина. Иди к этому. К доктору иди. Ну. Бля. Ради него и ради Ну, тебя. блядь, действительно, надо к доктору пойти. Люблю тебя. Так докажи. Люблю тебя. Останься. Мужика вам надо. Тогда всё нормально Хорош, будет. блядь. Так что, значит, мне просто Да. сидеть тут и ждать тебя? Да. Бог знает, сколько Э. людей тебя или еще нет. Никто меня не убьет. Да, так же думал Джесси. И Джоэл. Да. Эй, Ну. постой. Эй, не надо. Мы же семья. Да. А ведь это должно быть важнее всего. Ну, семья не полная. Пол семьи тут, даже меньше. Семья не- говорю, мужика Ну нет. да, Вот так и так и есть, так и есть, так. Есть чего-то. Хорош, бля, пиздец. вообще. Да. Бля, хорош. Я больше не стану повторять. Жесть. Вам надо к людям идти. Чего вы тут на отшибе живете? Да, блин, в Джексоне жили бы, В наверное. Джерси идите, в Джерси. Джерси. Город жить. Там развеетесь. Ну, немного неправильно. всё. Ну, в целом, да, идея правильная. Уж все, ушла. Так, давайте заканчивать на этом пока. Ой. Блин, надеюсь, он сегодня ничего, заведет щас, стрим. Да, сейчас сегодня знаю. Давайте. Это он Он вчера в чатик стримил. поиграл, хорошо.
Всем спасибо за просмотр, кто меня смотрит. Он по часику Всем играет. хорошего настроения на этой неделе. Каждый день почти. Неделя только началась. Так что пока-пока всем. До следующего раза. Ну. Здесь не пройдешь. Здесь тоже не пройдешь. В глаза мне боишься посмотреть? Ух ты. Сборище мразей. Опа! Ой! Вот тебе и... Подними руки, или я и этого пристрелю. Нет, не надо, Элли. Джесси... Беги отсюда. Джесси попал. Твою мать, не вздумай! Заткнись нахрен! Ладно. Нет, нет. Джесси убили. Брось оружие. Бросай оружие! Ну все. Нет. Я знаю, почему вы убили Джоэла. Он просто спасал меня. Это из-за меня нет лекарства, вам нужна только я. Ой. Отпусти его. Тяжело. Тяжело. Мои друзья мертвы. Мы сохранили вам жизнь. А вы что сделали? Ой-ой-ой. И Томми застрелили. Застрелила она. И Томми. Ой. Куда? Чего там такое? За кого мне играть? Будь здесь. Не дай ей покинуть здание. А где она? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Куда ты бежишь? Куда бежишь? Чё, сейчас будут разборки. Разборки будут сейчас. Блин, мне интересно, как он быстро прошел этот момент вообще. Ой, чё мне нажимать-то? А чё мне надо было? Не надо ее было, что ли, убивать? Я что-то не понял. Ну да. Тут непонятно немного бывает. И чего теперь делать? Я без оружия, без всего. Ай-тять-тять-тять-тять. Тять-тять-тять-тять-тять-тять-тять-тять-тять. Я без оружия, что мне делать-то? Ну-ка. Я эту джедайскую тему ни разу так и не применил, кстати. Я вообще не понял, как его применить. Хрен тебе. Хрен тебе. Где она? Ага, попалась! Ай, блин. Да что это такое, а? Ничего не понимаю. Чего она делает? Что делать-то надо? Покажись, говорит. Где она? Куда идти-то? Вон она там, а. Ну это совсем уже какая-то херня получается. Это что это такое? Как же мне ее? Ай-яй-яй-яй. Где она? Блин. Ни черта себе. Резкая, да? Блять, на высоком уровне ни хера не получается. Ну вон она прыгает. Как ее поймать-то?
Где она? Затаилась чего-то. Ну, Блядь, бутылку бы найти бы какой-нибудь. Бутылок нету тут? это правильный вопрос. И Где хороший. ты? Вон ты. По-моему, тут не было бутылок, кстати. Тут надо было чисто подкраться и ударить. Я не знаю. Я не понимаю. Ой-ой-ой-ой-ой, сюда, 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 сюда. Где она? Она ходит. А как мне ее по... Завтра будет стрим? Да? Место. О, Ну, иди туда. О, наконец-то. Ой, блядь. блин, вот этот момент, Ой, кстати, блядь. очень странный. То есть она иммунна, но при этом имеет у себя, по идее, патоген кардицепса, не? То есть она в теории же может заразить другого человека, нет? То есть, по сути, когда она укусила Эбби, она же, по идее, должна была сдохнуть от заражения. Давай, давай, я держу. Нажимаю, нажимаю. Ой, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, я в ней. Ой, я в ней. Мертвые тела. Ну, типа, да. Тебе хана! Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, все сначала. Нет. Ну-ка, давай, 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 уходи, уходи. Капец, он хорош. Я тут ебать долго Давай, дрочился. давай, нажимаю, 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 нажимаю. Ну? Ну да, в целом, антитела типа убивают клетки кардицепции и все это. Что такое? О, ух ты! Вот это да! Вот это да! Вот это борьба! Вот это... Ногу ей порезала! И что теперь? Что теперь-то? Ой, еще бутылка. Ну-ка, бери. Где она? Вон она. Ходит там. Что она там делает? Ой, там она что-то поставила. Ой-ой-ой-ой, тут нельзя. Бомбы ставить какие-то. Ну кидай. Да ты что делаешь? Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, блядь. Надо иди сюда нахер отсюда. Опа-опа. Ай-яй-яй, бомба. Дорвался на бомбу. Да. Ху-ху-ху. Что-то она ставит. Черт! Йоу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, сейчас она ее убьет. Ох, ты так...
Ой, Динка тут. Динка. Ой, Дина. Ой, да тише ты, что ты убьешь так ее? Она тут ни при чем. Куда ты? Вообще ни при чем. Куда Блин, ты делаешь-то? жесть, он Не надо. синхронизировал персонажа. Не надо. Хорошо. Не надо. А, тише. Чего? Она ни при чем здесь. Чего ты? Ну. Ой. Да. Да. Еще Это бы да. Чтоб я больше вас не видел. Отпустила ее. Пошли. Вот так вот. Одинку-то че? А нет, она ее не убила. Она не стала ее резать. Она оставила ее. Да. Вот так, вот такие дела. Оп, это что такое? Дом какой-то. Дом. Ага, часы Джоэла. Чего повернуть? Куда повернуть тебе? Ой, кто-то там, это ж... Что это? Что, ребенок, что ли, это какой-то? А, так это Динки. Динка родила, оказывается. Вон уже сколько время-то прошло. Ой, что он большой. Все хорошо. Большой. Голова-то да. какая у него. Тише. Не плачь. Пропорции не те чего-то. Ну и чего, мы тут ходить будем, что ли, теперь? Ну давай, пойдем. Куда пойдем-то? Пойдем вниз, сходим. Дина! Я на кухне. О, вон на что. О, здорово, проказники. Привет. А где-то они живут-то? Спасибо, что вымыла посуду. Давай. Тебе за это причитается музыка. Я что-нибудь найду. Музыка? А чё, какую тебе музыку надо? А, вон там включить чего-то. Ну, давай включу. Интересно, застанем стрим или нет? Непонятно. Непонятно. Так. Во что бы поиграть? Может быть, сейчас решим, во что поиграть на следующем стриме? Есть идея вообще вернуться к Паразитив? Ну, типа. Может быть. По идее же есть еще куча других игр. Там Look Outside, там еще, да. Не, были классные игры довольно-таки. Только сфокусироваться надо слегка. А то я вот уже забываю. О.
Привет, енот, здорово. О, Асыпрат недавно поставил пробу рисовать человое дело. Да. Ну, можно порисовать даже. В честь прохождения. Да, можно порисовать. Играл Schedule 1? Не. Давайте позырим. Давайте перейдем в категорию Just Chatting. Во-первых. Schedule 1. Что за игра? Did you know? Какая игра? Понял. Да, есть такое. У вас семья неполная. Да. Не знаю. Мужиков вам надо. Да, такие простые вещи. И такие правильные. Что-то мы все слишком сильно усложняем, да? На самом-то деле все просто. Интересно. Я даже у него на канале клипы делал вот эти вот. И потом публиковал. Вот это было. Что такое? Ну уходить куда? Куда? Давай. Да. Какого черта? Вот это где? Куда вы? Кстати, ты куда одну запись со стрима Куда ты Экспедиции 33 посеял? Беги, А короче. там дохерища этих... как бы это сказать? Песен с авторскими правами. Ну тут эти видны. Там какая-то была, типа... Да, я там, по-моему, до хера музыки всякие разные слушал. Поэтому там все просралось. Я хотел посмотреть, как всех жителей Гаммаш забирает. Ну вот там... Вот там, по-моему, в какой-то момент что-то случалось, я точно не помню. Я там, по-моему, музыку слушал, да. Так, что, какие размеры экрана возьмем?
Да, типа. А не, хотя, давай. А ладно. Пускай так будет. Вот. Еще закидывайте что-нибудь, посмотрим. А я пока порисую что-нибудь. Что касается игрушек, которые мы прошли. Так сказать. Блин, слово такое. Рефлексия, во. Ах. Бля. А. Ё-моё. У меня остался советский телек, и у меня появилось желание купить Сегу и подключить к телеку. Нифига себе. Прикольно. Чё, прям типа... Ну, с кинескопом, да, вот это вот. Все дела. О, привет, Маш. Задал челлендж начинающему стримеру, он реально пытался пройти его, перенесли на завтра. Долго сидел, утомился. Нормально. А чё ты ему закинул? Блин. Наверное, стоит выбрать. Оказывается, некоторые игры утомляют. 3 вида телека. Ритм игру. Yes. Давайте я нарисую пляж из концовки игры. Обложка GTA 6. Мы прошли Last of Us 2. Ну и, собственно, это было интересно. Это было интересно. Мне советский телек глаза выедал, когда играл на нем в Дэнди. Там то ли мерцание, то ли что, и в общем глаза уставали быстро. Да, это правда. Сейчас. О, воды себе налил. Я думаю, ты скажешь, мы прошли GTA 6. Да. Ну там же это... Какая технология у телека? Там типа штука берет и типа стреляет реально этими... Типа очень быстро. Ну вот эта вот штука идет, скан. Это вот от этой фотонной пушки этого телека. Он типа берет снизу вот так. Каждый раз рисует типа картинку. FPS вот эти вот самые. Ну там не FPS, правильно будет сказать, там не кадры в секунду, а как-то иначе все делается. Технологии довольно-таки интересные на самом-то деле. Я подойду. Ой.
Что там? Ну да, электронный луч пробегает по экрану, зажигает пиксели, там всякие строчные, через строчные развертки. Детали я уже не помню. У нас, кстати, на паузе прохождение Паразиты второй части. Могли бы его продолжить как вариант. Что думаете по этому поводу? Блин, этот пляж. У кинескопов такое толстое свинцованное стекло, чтобы гасить рентгеновские излучения, которые образуются, когда электронные излучения бьют по пикселям. Жесть, в общем. Хотя в целом безопасно, если не спать на экране. Потенциально. Да. Оружие. А, чёрт. Щит. Знаете, чё? Какая игра есть на примете? Никогда не угадаете. Просто никогда не угадаете. Вот эти два. Кейн и Линч. Никогда не проходил. Ни разу в своей жизни не трогал. Ну, вообще не проходил. Только лишь первую часть вообще, когда был пиздюком играл. Но не более. Играл я в него лишь потому, что о нем писали типа много в журналах и так далее. Заинтересовался, купил. Комп не выдержал. И я не взмок. И не прошел. Потом, по-моему, я этот диск обменял на что-то другое. Ну, в плане с кем-то поменялся. Точно не помню на что. Саботер, кстати. Да. Паразитив 98-го года. Не играл даже, не знаю, что там. Но мы первую часть проходили, Паразитив. А я говорю про Паразит Ив 2. Вторая часть, по-моему, тоже в 90 ходила или в 2000, точно не помню. Я сегодня узнал, что в Саботере есть карта. А я, по-моему, помнил, что там есть карта. Ну, Саботер, да, прикольная игра. Вот она в памяти кажется прикольной, но я уверен, она может быть душной хуетой в плане того, что там же зачистка вышек и все такое. Помните Саботера? Кто помнит Саботера? Игра про этого французского или ирландского. По-моему, он ирландец, по-моему, был. И фашистов взрывал в Париже. Я ирландец, взрывал фашистов в Париже. Там есть стриптиз-клуб. Ну, что-то было, да. Типа, стриптиз-клуб был что-то чем-то вроде
Безопасного хаба, что ли? 15 девок бить фриц. Мою. Да. И я уверен, батя, когда смотрел на все это, типа, он такой: о, еба, вот это нормально. Мужик растет. Уважаемо, да. Не, у меня то же самое примерно. Когда мой сын ебашит фашистов в этом. Как его? Как игра называлась? Wolfenstein его. Я помню Саботер на Спектре, мы там играли за бабу убийцу, прикольно было. Нифига себе на Спектре. Там цвет экрана меняется на цветной, когда район освобождаешь. Ну, что-то такое было, да. Там дохерища района было. Я вот помню, что это была идеальная игра того времени, но со временем на 100% устарела. То есть я это прям могу с уверенностью на 100% сказать сейчас, что она довольно сильно устаревшая. Скорее всего. Потому что тогда я вот прям, ну, в интернете не лазил и так далее. Онлайновых сетевых игр не было. И чем дольше вот игра была, тем она, ну, казалась ценнее. То есть ты вот Саботера, я вообще жестко этого играл. Я просто все делал там. Буквально все делал. Я помню, покапил миссию, где надо машину... Надо на машину взрывчатку поставить. По-моему, хотел еще и дирижабль попасть. Да. В моей памяти там вот установка взрывчатки просто это 90% того, что ты делаешь в этой игре. Поэтому установка взрывчатки в машину, типа, ну, я... Это как сказать, типа, я запомнил миссию, там где надо стрелять в голову солдату. Опять тут скинул кроссворд в ТГ. Еще один наш читатель Дмитрий Орлов, Москва, решил попробовать себя в качестве автора кроссворда. Насколько это хорошо получилось, решать вам. Первое. Что дают спайсы Тибериум? Блин, даже не знаю. Животное, на котором сидит Кнайп. GDI Европа, Нот. Америка? Кто стоит наравне с Паладином? Кем был Джаз Джек Рэббит? Ну, я знаю про эту игру, но не помню. Типа Зайцем? Захватив это, вы становитесь владельцем фабрики.
Жанр игры. Оптовый жанр игры. В смысле? Он в целом типа по тематике этого, что ли? Ну, почти стратегия. Жанр игры 7. РТС не подходит. Ну, кстати, 7. 7-7. Подожди. По горизонтали. Ага. 5 букв, по горизонтали 7. Жанр игры. Гонки. Гонки. Да, как будто гонки. И шутер подходит. Ну, возможно, это шутер, да. Гонки... Не знаю. Стрелял, не убивает. Да. Этот плохой дядя встречается в Resident Evil 22. Три буквы. Три буквы. Плохой дядя. В Resident Evil. Я думал, ты в фотошопе его вставишь и заполнишь. Можно будет. Ну, позже. Сейчас я в процессе рисования другой темы. Это прям так, что ли? Во, да, так лучше.
Блин, я вдруг, знаете, что понял? Скорее всего, те люди, которых освободила Элли в конце игры, это были цикады из тюрьмы. Прикиньте. Мне кажется, это были цикады. Ну и Санта-Барбара. Как бы так нарисовать картину? А. Озеро золото. Бля, это музыка из Симфонии ночи. Да, блядь. Она...
Ладно. Еще раз. Так. Не понял. А это тогда... М. Блин, вот это вот... Это тоже 6. Вот оно как у вас тут все. Ё-моё. Одинаковое название. Блин, прикинь. Озеро Золы. Я много о чем подумал и, возможно, ошибся.
Типа Death Stranding, а потом подумал, блин, а вдруг это озеро Золы из этого Dark Souls, типа. Просто там и там есть такие моменты, как будто бы. Как для СДВГшника. О, ты свет поменял. Так, надо просто набросок сделать какой-нибудь.
М. Да. Блин, я даже думаю, может попробовать в ДС вкатиться. Новый Elden Ring. Ну да, кто-то забыл немножко. Привет, Виктор. Это Эбби. Может быть. М.
Это Пёпе. М. Да. Погодь. И что было Караван. Так. Я хочу это дело заанимировать. Не надо волосы в подмышках, играю не про хоррор, хоть там есть опасные грибы. Заказать видео. Peggy 16.
across the endless night and fight on. Till every shred of their being is ground away. Кентавр инвалид. Фиолетовая крокодябра. Кукла. Охренеть. Вот это аниме. Да, закончили. Ночной рейх. Прикольно. Прикольно. Выглядит славно. На деле выйдет посредственность. Да игра и игра. Мне кажется, прикольно будет. Ну, типа. Это все-таки Dark Souls. А его как будто бы, ну, типа, много не бывает. Алденштрассе, ночной рейх. Да. Элденштрассе. Это же, ну, по сути, да. Ну, ща, погоди.
Да и них как бы и не было. Персона 2. Velvet Room. Спасибо за фоллоу, Опио. Скрима. Да. Спасибо. Да, это не труп. Это... Пи. Как его... Бой Баба из Last of Us. Хочу создать анимацию. Первая игра. Ты о чем? А, ты думаешь, что я игру создаю сейчас? Не, я просто рисую. Просто рисую. А игра... Ну, много есть мелких игр. Ну, как много? По 3 и так далее. На каком движке будешь делать? На Годоте? На Годоте. Не, вообще у меня есть одна задумка с игрой. Она будет делаться на Годоте. Есть у меня одна игрушка. Не лучше Unreal Engine 5. Не. Ну, для моих целей Unreal Engine 5 как будто бы лишний. Не сильно-то и нужен.
Да, на Годоте можно вполне себе хорошую 3D игру сделать тоже. Это исполнимо. Завтра не начнешь лукаться, это там пиксель-арт мощный. Думаю, можно будет. И типа добавить каких-нибудь еще элементов, которые будут показывать, что здесь есть ветер, например. Мощнее было бы, конечно, какой-нибудь там на фоне океана и так далее. Вот это да. Вот это вот было бы хорошо. Если вообще сидеть долго рисовать, то можно было бы добавить сюда Элли, который садится, точнее, который сидит рядом и играет на гитаре. Да, вот это вот было бы прикольно. Сидела бы и играла на гитаре, пока Элли, ну точнее Эбби не умрет. Представь. Каплю крови какую? Да, мозг прям подходит. Yeah. Чтобы так же менялось, или это сложно менять все? Да не, просто как-то не вижу кровь. Смысл, чтобы кровь она вот менялась. Ну, может быть, если там... Ладно, я могу кое-что придумать еще.
Мгм.
Мгм. А ты анимированный смайлик умеешь делать? Да? Наподобие таких? Ну, по идее, да. Можно сварганить как-то. Один стример хочет загадать, у кого такие смайлики за бабки. Ты, если шаришь, можешь попробовать продавать. Я слышал, неплохо стоят. Кстати, можно было бы заработать. Бабуськи. Было бы славно. Но штаны теперь выглядят намного лучше. Надо с футболкой еще поработать, по идее. И кровь сильно хлещет. Если сделать... Так. Во. Смотрим.
Да. Как-то так, как-то так. Можно будет завтра порисовать еще. Волосы, конечно, блин, с ума сходит просто. О, классный трек. Это музыка из моей любимой игры. На этих выходных турик ПМК. Да, кстати. Я совсем забыл об этом. Ой, турнир ПМК. Ну-ка, а если я это сохраню вот так? Нормально. Просто это дело требует больше деталей и там прочее.
Так, ну ладненько. Ну что, ребят, надеюсь, вам стрим понравился. В целом. Завтра посмотрим, поиграем, наверное, в что-нибудь интересное. Типа, может быть, Look Outside. Я его чекну. Думаю, можно будет поиграть. Думаю, можно будет. А, у меня же еще и розыгрыш должен быть. Розыгрыш билета по Fantasy Fest. Да-да-да. Не забыть бы об этой теме. И я, наверное, еще изменю вебку. Надо бы вебку, наверное, изменить еще раз. В том плане, что... Ну, не знаю даже. Мне вот вебка... Вот старика понравилась прям. У него вебка прикольная была. Ну, в том плане, что у него уже... А, он играет, кстати. Он стримит. Это скорее идеальный мир глазами ребенка. В прежние Да. времена таким образом часто украшали детские комнаты. Мне папа нарисовал разноцветные джунгли. О, Яре бы понравилось. Наверняка. Да уж, бутылку взяли. Зачем она мне нужна? Чего ты не хочешь открывать-то? Я вот нажимаю, а ты не открываешь. Давай его Вот что-то зарейдим. есть. Кстати, я Что-то совсем есть, забыл о такой выбери. функции. Обязательно сесть надо. Вот тут что-то написано. Хм. Ну-ка. 24-25 Всё. Констанс. Рейдим Сашу Троглодита. Тиму Фэб привет. Мад. Ничего нет. Привет передавайте. Еще не факт. Фэб Мад. И Фэб Мад. подписывайтесь, Привет. половьтесь на Привет. человечка. Так, так это Классный мы мужик. пришли, получается, сюда. А я И пойду чего тут искать? отдыхать. Давай поищем, что тут мы найдем. Давайте. Если я Спокойной все ночи. обошел, Всем пока. вон там еще чего-то. Так. Вот в ящике посмотрим. Ничего, тут сейчас смотрит 20.